Вы на канале Game Geniuses. Во-первых, добрый вечер, да, вы на канале Game Geniuses. Сегодня у нас продолжение второй мафии. Собственно, она у вас и на экранах, а в колонках. Павел и Иван, мы вас приветствуем. Привет, ребятки. Да, так, по звучанию, я думаю, знаешь, вообще я пересматривал запись того стрима и решил, что нужно немножко потише сделать музыку, во-первых. А выстрел у тебя там не громкий? Так, тут правильно пишет Евгений. Наступает вечер, просыпается мафия. Да. Сейчас мы все потише сделаем. Наверное, музыку на полтинник. Радио тоже на полтинник поставим. Голоса, не знаю, эффект 60, пускай голоса 70. Я думаю, все будет. Вот так, и что бы вспомнить, на чем я остановился на том стриме. Вот что. Вот, по качеству, я думаю, все хорошо там у нас, да? Вроде 6000 стоит. Ну да, вроде нормальная картинка у меня идет. Владок, привет, пишет нам. Здравствуй. Здорово. Вот, здорово всем контактам, всем ютубам. Так, Сицилия, да? Я так понимаю, флаг сицилийский какой-то. Так, Это просто флаг местного свингер-клуба, не обращай внимания. Так, тем не менее, миссия-то уже началась, понимаешь? Говорят, что ты тише игры звучишь и тише, чем я. Ну, тише, чем я, это понятное дело, а вот игры это плохо. Так, ну давайте я ее еще убавлю, потому что я не знаю, у себя я, наверное, вряд ли смогу на данном этапе с собой что-то сделать уже. Ну почему, мы обсуждали перед стримом один вариант. Так, удачного стрима нам желаю, спасибо. Так, давайте тогда вообще поставим вот так вот, просто останем, и я думаю, будет все хорошо. Вот, я попытаюсь говорить громче, вот. Так, все. Надеюсь, сейчас хорошо. И вообще, вообще, какая у нас задача? Точно, миссия-то началась, и нужно отвести все талоны по заправкам, собственно. Ну, я думаю, эту миссию помнят все. Раскорячить. Я сам ее помню, и, блять, как же машина себя ведет. Я очень сомневаюсь, что ты ее сейчас выполнишь. Да. Потому что, во-первых, мы потратили время на старт, и, во-вторых, то, как ты водишь, конечно, да. Так, одни билеты я уже отдал, собственно, талоны. Я помню даже, как первый раз проходил, и я не помню, с какого раза я ее прошел, там, с 4-го, с 5-го, с 10-го, блядь. Да ладно, я всего 2 попытки потратил. Первая попытка, потому что я просто, поехал не туда, куда стоило, а на второй раз я уже просто по порядку и вся ездил. А почему размытие такое? Почему ты не включаешь ограничитель скорости? Это ж капец. Так это на время же миссия-то, да? Ну, на твои заносы, на развороты, на аварию уходит гораздо больше времени. Тем более за тобой сейчас менты гонятся, и ты не сможешь заправку проехать. Сейчас попробую. Почему-то вот эти вот будки горят, но насколько я помню, на данном этапе нельзя звонить через них. Там только вроде можно будет это делать, когда с кем-то встретишься, уже какие-то знакомства заведешь, и да, там уже будет можно отцепляться от ментов, позвонить через эту сраную будку. Вот. Так я вообще правильно еду? Вот, слушай, тут ТАП тоже работает. Так, Я вообще не... господи. Слушай, а если я поставлю значок? Он мне... в натуре так проще местным GPS пользоваться. Ну да. Так, здорово, ребят, пишет нам Радик. Арсен Дадаян просит передать привет. Север Дит. Ну, привет тебе. Да. Я даже знаю, с кого это частично взято. Это как, знаешь, да, в любом случае, привет, да, спасибо, что пришли. Это как на одном из новогодних стримов, это мы стримили с Лехой, с Коляном, с Брейном, вот, там дикая жесть была в чате, там, Ванамаз Дит и прочее дерьмо. Да, я помню эту тему тоже. Так, продать талоны. Слушай, а я знаешь как делал?
раньше я не видел вот эту вот кнопку, то, что можно было подъехать и просто как бы нажать на Е, и он продаст талоны. Я выходил, заходил вовнутрь, подходил к этому чуваку, и только, блядь, тогда продавал талоны. Я так только одну первую сделал, потом просто понял, что я безумство делаю. Вот, и это, знаешь, это просто какое-то ебическое количество времени на это тратилось. Вот просто. Да, там даже если ты едешь по порядку, то там все равно в притирочку время тратится. Блядь, вот это вот да. Хотя хрен его знает, может быть успею, ну не знаю. Сейчас посмотрим. А сколько билетов? Нужно по всем именно заправкам развести? По-моему, нет, по-моему, не по всем. Или только какое-то энное количество? Какое-то иное количество, но я точно не помню какое. Почему такой свет яркий? Вот. Я, знаешь, еще, я не знаю, то ли это у меня что-то может быть, видеодрайвер шалит или что-то еще, потому что я заметил в Звездном десанте там просто вот свет ярчайший, просто, блядь, по глазам бьет неистово. Здесь такая же ситуация, но я вроде как размытие в движении отключил, вот, вроде бы. Может, у тебя на мониторе яркость поставлена, потому что я сейчас full screen открыл стрим, и, ну, мне не очень ярко. Может быть. Так, за мной опять товарищ мусора. Вот. Жалко, в этой части нет такого, что ты перед ними затормозил, они вышли из машины, вокруг твоей побегали такие, как в шоу Так это, так этого. самому надо было тоже, по-моему. Я помнишь, да, затормозил, вышел из машины и все, блядь. Так, сейчас. Так они просто побегали вокруг твоей машины. Ой-ой-ой, как фонит, но ничего с этим сделать нельзя. Да-да-да, это телефон. Собственно. Так, продать талон. Выкинь его еще куда-нибудь подальше. Да, Он сейчас. все еще фонит. В окно, в форточку. Я его выбросил на балкон. Можно было с балкона. Собственно, так у Паши прошлый телефон и сломался. Ну, прошлый телефон я его только в стену выбросил. Ну, не попал, ну, не сразу получится. Тренироваться нужно. Нужна, блядь, сноровка, закалка, тренировка. Да? В данном Да. случае в швырянии телефона. Вот они, господа, блядь, полицейские. Так, Это они тебе звонили? надеюсь, нет. Как же ты четко вписался в припарковку. Бля, я говорил уже об этом, я просто водитель, на самом деле, от бога. О, радио выключить вообще надо, я не знаю, ну там играла, не играла. Потому что... Вообще, ребята, отпишитесь на данный момент, как по звуку. Может быть, ее еще тише надо сделать? Или и так все хорошо? Вам вообще еще игру слышно? Ну да. Вот, я просто Так. её вообще не слышу практически. Женя рассказывает, я так Моторолу сломал, когда не заряжалась. Ну и правильно. Что с ней еще делать? А вот Nokia так не сломать. Это как 3010, да? Или как или 30. Ну ты скорее к соседям продолбишься. Ну да. Так, продать талон. Я слышал слух, что когда-то давно Ночь, создатель Майнкрафта, примерно так и придумал затейку своей игры. Просто кидал в стену Nokia 3310, пробился к соседям. И, собственно, от этих скелетов и зомби он уже убегал. Так, осталось раз, два, три, 4 заправки. Блять, а это вообще на другой конец города как бы. Ну да, у тебя меньше половины. Nokia кинешь и сломаешь фундамент дома. Ну, к соседям как минимум. Даже если там не тонкие стены, такие, что слышимость нормальная, ну, то есть нормально, звукоизоляция, то все равно ты рано или поздно продолбишься к соседям. Слушай, все-таки по всей видимости нужно, наверное, по всем заправкам прокатиться, блядь. Может быть, но, по-моему, он после какой-то из заправок говорит, ну, думаю, этого хватит, и поедет уже это... К Макасину, непосредственно к Макасине уже. Да. Мидлтаун, Чайнатаун. Чайнатаун это понятно, а Мидлтаун что это? Типа, Ну, центр центральный. города, типа, Да. Средиземье, блядь. Там полурослики и башни. Сейчас, блядь, какой-нибудь гоблин вылезет. Нет, ну Сарат мы уже уехали, нормально. Так, вон там ребята в погонах катаются. Блин, по-моему,
Тоже одна из первых миссий, такая заебистая, где тебе нужно, по-моему, два куска накопить, и ты, блядь, просто вот эти вот ебучие машины угоняешь, да? Да-да-да, прям перед мусоркой той, просто Да. ближайший командик какой-нибудь там. Просто фармишь себе два куска, блядь, вот эти. Я еще магазин ограбил, но это я по пути на помойку ехал, потому что там уже понятно было, что к чему. А можно было магазин грабить? Да. Ну, в магазин одежды заходишь с этой, нацеливаешься на нее, кассу вытаскиваешь и все. Слушай, я надеюсь, до полуночи только эти талоны нужно продать, а до полуночи не надо успевать к этому товарищу. Не, он в тыкву не превратится, ты к нему сможешь потом приехать. Надо? Ну да, конечно, надо. Хорошо, держи. Деньги вперед. Так, деньги вперед, все, бабло мое. Спасибо, друг. И ты меня не видел. Так, Сява Пять- Геймс пишет нам привет, и Блади тоже пишет нам привет. Привет вам, ребятки, добро Здорово. пожаловать на портал Game Geniuses. Да-да-да, всем здорово. Да, 5 из 6, еще одна заправка. Вот, наверное, все-таки тогда на ближайшую мы отправимся, да? Ну да, конечно. Потому что- Не, давай на дальнюю, вот ту, которая слева снизу. Не, я хуею туда ехать. А я первый раз, когда ездил, я как раз вот решил вот эти вот на другом острове проехать. На самый дальний. Мы не ищем Да. легких путей просто. Но как бы одна была ближайшая, вот эта вот, которая слева снизу. Вот я думал, типа, на нее заехать, и потом на развороте вот эти верхние на том острове проехать. Но там такие места, что, ну, задница. Блять, пиздец, что-то я тут еду, мне так дальнобойщиков напоминает, блядь. Вторые дальнобойщики тоже, помню, играл. О, смотри, тут ограничитель автоматически снимается тут в каких-то моментах. Ну да, это ж ты выезжаешь на шоссе, и там максимальная скорость больше, чем по городской черте. В городе максималка 40, а за городом, по-моему. А еще у меня машина 60. странно едет рывками. Немножко. Странно. Вот этого я не понимаю, блядь. Что за хуйня вообще творится с этой игрой? О, Так, заехал в черту города. Вот, У вас Миша и Грета в отпусках, а у них свои каналы. Они решили, что их нужно развивать отдельно от нас. Насколько я понял. Но мы не расстраиваемся, нам, собственно, все равно. Меньше ртов. Да, да. Так, сейчас приду чаек налью. Вот, кстати, да, вот смотреть эту игру, вот это вот зимние эти места, вот так, когда атмосферно ее играешь, под чаечек очень клево. Я ее, к сожалению, играл летом в жару, и вместо чая я пил какой-нибудь компот и квас. Время, Потому что жарко. прямо вообще, прямо в притирочку. Вот о чем я и говорил, да. Эй, не интересует лишний Прямо доллар? вообще, блядь, секундочка в секундочку. Хотя, пожалуй, мне этого лучше не знать. Умница. Меньше народа, проще расписание делать. Ну, на мой взгляд, не очень-то проще нам стало, потому что вот то я заболел и пришлось переносить стримы, вот, то Поеду обратно к Джо. что еще было-то, уже не помню. Ну вот я заболел, и сейчас у меня несколько стримов подряд просто идут, не очень удобно. Но я смотрю, Паша не унывает, и даже вчера в 11:30 решил еще Панишера постримить, очень внезапно. Да-да-да. Мне нормальный, кстати, стрим получился, кто смотрел. Всем спасибо. Ну, мне ночью очень неудобно было бы стримить. Это нормально. Стрим. Особенно если бы я в 11:30 узнал вот это вот то, что у меня с цивилизацией случилось. Очень было бы неудобно. Но так нормально, вместо 6 в 5 поиграли. Весело было. Такая замена. Но она все равно будет висеть под видом шестой, как бы. Ну да, там, может быть, кто-то даже не заметит Ну разницы. да. Так, на удивление, с первого раза я прошел прям вот. Ну, так с опытом уже. Ты же проходил эту игру и раньше, и вот. Да. Ну я ее 2 раза, наверное, до этого вот проходил. Мне вот Зимний город мне очень нравится. Вот прямо вообще очень красиво сделано. Да, вот мне тоже больше понравилось Зимний город, и особенно вот самое начало игры, когда он приезжает только сюда, Да, и вот как он идет такой с этим чемоданчиком, это самый лучший момент игры. Очень красиво, очень такая атмосфера нагоняла. Прямо. Так, со звучанием, я так понимаю, все хорошо.
Ну, никто не ругается, тапками не кидают. Значит, отлично. А ты Я, кстати, вспомнил, я тоже дважды проходил, но я проходил 2 раза подряд. Первый раз я проходил где-то на среднем уровне сложности, а второй на максимальном уровне сложности. И я еще умудрялся находить, короче, все эти журналы Playboy и все плакаты я нашел. а за зачем второе ты прохождение. 2 раза подряд проходил? Потому что больше мне не во что было играть на ноутбуке летом. Вот, было свободное время. Первый раз просто пошел, посмотрел, что это за игра, сюжет и все такое. А второй раз уже, ну, плакаты собирал заодно и именно хотел посражаться. Вон, ну, так. Смотри, как на максимуме. Так, Sega Pixel пишет нам здорово, привет Здорово, тебе. здорово, здорово. Какое отношение к Мафии 3? Наше отношение или отношение второй части к третьей? Если по... Так, что, ложитесь спать, да, чтобы завершить миссию? Давайте что-нибудь сожрем, наверное, пивасика на сон грядущий-то, да? Конечно. Так легче уснуть, только до туалета нужно бегать. Так, Брейнбанк пишет нам привет, здорово, давно я тебя не видел. Да, здорово. Так, чья озвучка? Снова 1С или Бука? Я не знаю, честно. Ну, она русская, это точно, а от кого без понятия. Закон Мерфи. Я тоже не помню, чья у меня озвучка была, но у меня довольно приятная озвучка была. Так, сейчас заставка. И отношения второй к третьей мафии, по-моему, они вообще никак не связаны. И, собственно... Ну, почему же? Там Вита Скалета, Ну, здесь мы играем за Вита Скалета. Вита Скалета, окей, ладно. Там Лео Галанта было, здесь Лео Галанта будет, собственно, вот и вся связь, а так это абсолютно 2 разные игры, и если бы Мафия 3 отказалась бы от камео Леонардо, как его звать там, от Лео этого и от Вита Скалета, то это была бы замечательная игра. Отдельно, если ее от Мафии сделать, просто назвать ее там... как ты ее там забавно называл? Да, не знаю, какой-нибудь потный негрил из гаитянского квартала. Вот, да. Вот. Это была бы замечательная игра. Так, пишет Паша, тебя слышно тихо. Я знаю, то, что меня тихо слышно. Я могу сейчас попробовать прибавить себя. Вот, но это сейчас, наверное, стрим просто прервется на какое-то количество времени. Сейчас Ну или же ты все же поступишь так, как ты предлагал до стрима. нацепить микрофон на себе на сосок, блядь. Да, я не хотел это озвучивать на стриме, но... Так, а где это? О, костюмы и очки, блядь. А я листаю, тут такой листаю, блядь. Вот мне, кстати, не понравилось. Не надо меня делать потише. Там Я не люблю, когда меня делают тише. буквально чуть-чуть потише, а себя попробую сделать чуть-чуть потише. Так, говорят, что в конце Мафии 3 еще покажут Джо, но перед контакт. Вот все. Появилась игрушечка. Я уже где-то бежать должен, по идее. Так, в третьей части Мафии игроку предстоит играть не за Вита, а за какого-то негра по имени Клей, который вроде бы тоже воевал. Ну, понятное дело, в первой Мафии мы тоже не за Вита играли. Там каждый раз новый персонаж. Но если во второй Мафии был такой маленький момент, когда появлялся Томми из первой части, то в третьей части все как-то слишком переиначили, и роль Вита там довольно крупная, хотя, ну, это мог бы быть любой персонаж, не Вита. Там мог бы появиться не Лео Галант, а любой другой старикан мафиозный. Ну да. И игру могли бы назвать иначе. Все, это была бы нормальная игра. Но она называется Мафия. Если ее оценивать как продолжение Мафии, то она, ну, негодная. Да, вот в отрыве от мафии хорошо, а с этим, блядь, очень плохо. То, что её как-то связали. Ну, да бог с ним. Все равно на стриме вряд ли мы его будем проходить, очень вряд ли. Там вроде... Это вот, если сравнивать, то можно вместо... Когда у нас Watch Dogs 1 вышел? Еще до 5-й GTA-шки, да? Да, еще да. Ну вот представьте, что Watch Dogs назывался бы не Watch Dogs, а GTA 5. И как вам такое продолжение серии? То есть GTA San Andreas, GTA 4 с его историями, и потом вот это вот Watch Dogs вместо GTA 5. Ну как-то совсем, я думаю, отвернулись бы все. Так, играл в Мафию 3, кроме стрельбы и ближних убийств, нифига не понравилось. Одни негры в виде кинца.
Да и хрен бы с этими неграми. В любом случае, говорю, у нас путем общественного народного голосования было решено, то есть Мафия первая, Мафия вторая, Первый Крестный Отец и Л.А. Нуар. Вот так вот. Вот так и пойдем по стриму, собственно. Один тип задолжал боссу денег, взял. Плюс Мафия 3, по мнению Брейнбанк, мне понравилось, что у Вита сделали шрам на лице, как во второй. Так сказать, не забыли о примете Виталика. Но если бы они еще и шрам забыли, то это просто, блядь, нафига тогда его туда добавлять, если он еще на себя не похож. А вообще, Виталий Скалкин у нас срисован, по-моему, с молодого этого Марлона Брандо, да? Да-да-да. Прям очень похоже. Даже без вот этой вот технической фикчи, как сейчас делают, что там точечки на лицо ставят и считывают лицо, так что оно один в один. Тогда этой методики не было, и все равно сделали один в один. Мне что-то игра выдала ракурс на стрелку. Лютое ограбление. Поехать с Джо в торговый центр и ограбить ювелирный магазин. То есть как-то так. Эту миссию я тоже помню. Точно, там нужно будет люто пробираться, чтобы тебя не заметили потом, да? Там Assassin's Creed потом пойдет. Да. И нужно будет незаметно пробраться в этот магазин одежды, там, чтобы переодеться, да? Чтобы тебя... Его, по-моему, уже помодели же. Не, чтобы переодеться, чтобы тебя не узнали потом. Это да. Еще были, блядь, в 17-м году, блядь, как во втором. От Сосини плакаты сбегать, со стены срывать. Которые на крышах висят, блядь. Да. Почему? Еще бы, блядь, вышек понаставили бы сюда, тогда бы точно. Ну, слава богу, это не Ubisoft. Слушай, а кто у нас будет проходить откровения ассасинов? Не знаю. Сейчас надо вспомнить. По-моему, ты будешь проходить откровения. Да? Да. Revelations. А мне третья часть просто тоже. Да, как раз у меня 4-я получается про пиратов, которая мне понравилась, на удивление. Но я думаю, откровения тебе тоже понравится. Я проходил, блядь, говорю. У меня Ассасин как таковой закончился на Бразерхуде, блядь. Ну, откровение, да, она, конечно, сдает свои позиции, но там, если вот смотреть именно на нововведение, то мне очень понравились сражения на улицах массовые. Так, я, кстати, сделал себя погромче, как вы поняли. Я не знаю, как-то отразилось это вообще на игре как-то. Так, Максим Орешкович пишет нам привет. Блади пишет, что он вернулся, что он пропустил, спрашивает. Ну, ты пропустил то, что мы все-таки успели с первой попытки сдать все талончики. И, собственно, сейчас будем грабить ювелирку. Так, Sega Pixel спрашивает, какие шоколадки любите? Музыкальные шоколадки. Ну, пока Паша там занят, я скажу за себя, что я люблю в основном молочный шоколад. Не люблю горький шоколад никакой. Так, трилогия про Эцо лучше всех, ну и третий норм. Ой, ирландские ублюдки пришли. И, к слову, о шоколаде, я люблю все сладкое. Я очень люблю все сладкое. Торты, пирожные, любишь шоколадки, конфеты, все подряд жру. Диабет? Да. Понял. Вот здесь. Ну, если очень хочется, то можно. Ну, только немного, потому что все-таки от передоза сладкого можно и в кому ёбнуться. Это нормально, это проходили. Офигеть. Так. Ага, вот 4-я упоротая с кораблями. Но вот Паше больше понравилась 4-я. Да. Потому что все-таки вот эта пиратская жизнь, это новый глоток. Сколько еще играть будете? Да только начали. Только начали, да. Я вообще, по-моему, обещал больше, чем в том стриме. В том стриме был буквально 2 часа, наверное, поиграли. Здесь, наверное, побольше будет. Ну, посмотрим еще, насколько далеко мы продвинемся по сюжету. Может быть, мы дойдем до какого-нибудь важного сюжетного поворота. И чтобы его оставить, так сказать, на сладенькое, Ну да. нужно будет стрим прервать.
Давай, Джо, открывай. Барбариска. Ой, наконец-то. Блять, как отцепиться от стены? А можно дверь закрыть? Не, Блять! Я не в ту сторону. Закрыл дверь. тебе это ничего не даст, потому что здесь дверь закрывать будешь. Да. Я думал, хоть эта погонь там чуть-чуть отстанет. А они ж потом с другой крыши выйдут. А. Я не помню эту миссию особо, на самом деле. Бля, ну красиво, по крайней мере, тут в окошко можно посмотреть, бля, прикольно. Красивенько, там снег такой идет. Классно. Мне нравится то, что здесь на стеклах грязь. Ну да. Вот в некоторых играх стараются показать все как-то, ну, слишком чисто, слишком идеально. А ты будешь на стримах плейбоя собирать, или мы как-то не хотим? Я не знаю, где их искать, но меня пристрелили. Ну, просто если их показывать, то вполне можно потом получить нагоняй. Я не знаю, я, по-моему... Нет, какого. Ни одного еще не нашел. Ну и не надо лучше. Так, сладкие конфеты ведут к диабетике. Ну, я это тоже уже сказал. Влади говорит, сладкое разлюбил. Ну, это дело вкуса. Кто-то действительно больше любит острое, кто-то сладкое, кто-то соленое, я не знаю. А-та-та, блядь. Как убили, а так там с лестницы его Да, застрелили. там, по-моему, снизу товарища прибежали. Я сам не ожидал, на самом деле. Так, давай закроем за собой дверь, на всякий случай. Я ему сказал, что это не поможет, а он мне не верит. Не, ну мало ли поможет, я не знаю. Вдруг, а можно куда-нибудь забежать тут, я не знаю. Кому-нибудь хуем по лбу дать. Ну, лучше не стоит. А у меня еще вопрос к чатикам. Ребятки, я думаю, все проходили же, да, эту мафию? Мафия 2, это ж, ну, оригинал. Блять, как садиться? Так, он, по-моему, сам просто садиться не может. Он может приседать. Ну, да приседаться можно так и на бутылку сесть. Так что не стоит. Ой, Лучше ой, ой, просто ой, отстреливаться. ой, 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 скорее бежать. Он открыл, а я, блядь, стреляю еще такой. Красавец, блядь. Да, Женя конечно. не проходил, говорит. Блядь, Барбариса птицу ёбнула, похоже. Клюнула. Клюнула, да, просто. Она там пролетела, хуяк там кровяк такой от Барбариса этого сраного. Так, давай, Виталий. Женя говорит, что не проходил. Вот Влади говорит, 5 раз проходил. Говорит, что внизу плейбой лежит. А когда поднимаешься по лестнице наверх, где Джоар Барбарисович, открывается дверь, бегут копы, надо прятаться. Ну, спасибо, мы пока не настолько глупые. Сега Пиксель говорит, что это любимая игра. Ну вот, мне тоже она понравилась. Я бы ее, конечно, любимой игрой не назвал, но вот из шутеров, это да, это любимая. Самое главное, то, что сюжет хороший есть. В принципе. Да, Ну, конечно, не уровень первой мафии, но все же. ну не знаю, я вот у тебя первую Можно мафию было целиком стрелять. посмотрел, и вторая мне больше приятна. Не-не-не, за что, зачем? Не, я думал, мало ли, может это как в GTA, там, да, жареные головы там, или как это. Не, здесь только две фикчи. Здесь это по городу разбросаны эти плакаты с преступниками, точнее с разработчиками. Вот. И второе это плейбой. Если ты собираешь все плейбои на самом высоком уровне, то тебе еще откроются там какие-то ну, обложки этой игры, А. но с дивками. У меня вопрос, где взять патрон? С трупов. А? С трупов бери. Так а как я к ним перелезу через дом, блядь? Тогда пока никак, в холостую. Так, Денис Киселев пишет: привет, у меня лагает стрим. Я сам смотрю стрим на двух источниках, никакой буферизации, никаких просадок я не вижу, так что, возможно, у тебя какая-то проблема. Ну, я не знаю, если у вас лагает на одном источнике, попробуйте перейти на другой, например, на YouTube, и, я не знаю, можете попробовать качество стрима пониже сделать.
Но он как раз на YouTube пишет, так что можешь перейти в контакт. Чатики читаются оба, Щас, я но отставание секунду меньше на буквально. контакте. Что-то, видимо, срочное. Так, у вас Steam версия или пиратка? У нас, скорее всего, пиратка. Так, Джои Алуэр Сонда. И тебе тоже здравствуй. Хороший человек, но, к сожалению, мы стримим на русском. Так, плакаты Wanted еще в Зове Хуарса были с разрабами. Да это распространенная тема, типа, добавлять хоть куда-то свои лица. Я проходил эту игру, игра, конечно, не идет в сравнение по графике с первой частью, но видно, что разработчики чуть-чуть схалтурили в плане сюжета, так сказать, сделали усилия на графику, а сюжет сдулся чуть-чуть. Ну, я просадок сюжета не помню, ни одну, вот сколько я в нее играл. Очень мне понравился сюжет. Мне, конечно, есть такие моменты, например, когда Джо и Вита вдвоем всю китайскую мафию перехуярили, но это такое. Так, что еще можете мне забавного рассказать? Мафия 2, обожаю ее, она всегда у меня в сердце. Ну да, вот знакомая ситуация. Вот я рассказывал, что не люблю шутеры вообще никакие, но вот мафию с удовольствием прошел. Я вообще не могу вспомнить, чтобы я еще какой-то шутер играл, и чтобы он мне удовольствие столько приносил. Я, конечно, играл и Counter-Strike 1.6 в интернет-клубах сидя, и Counter-Strike Go, там пару часиков побегал дома, но это совсем не то. Бримбанк, так вот почему тебя не было на моем стриме, а мы так цивилизацию клево поиграли. Но вообще я заметил, что ты на мои стримы не ходишь, и то же самое относится к Жене. Два предателя не ходят ко мне на стримы. А, вспомнил, я еще проходил Снайпер Элит 2, но я его до конца не прошел. Он мне поначалу нравился, но потом наскучил как-то. А вот Мафию 2 я прошел дважды, залпом, и ни разу не наскучили. Если GTA-шки относить к шутерам, то, конечно же, я еще играл вот в Vice City, в San Andreas, в 4-ю, в 5-ю тоже понравились, но я их как шутеры не расцениваю, поэтому не будем об этом. Какие еще у меня есть шутеры в моей памяти? Ну, Left 4 Dead второй, если его как шутер опять же рассматривать, но это мало шутеров. И то я там всегда брал обычно бензопилу какую-нибудь или что-нибудь такое. И в рукопашную всех пилил. Так, Все, я на месте, собственно. здорово. Ума нету. Работает гравирует по Собственно, Так, я продолжаем. прошел историю в мафии, а дальше не могу. А, в смысле, историю в мафии, а что дальше? Там, наверное, вот эти три DLC, там два DLC про лысого пидора и одно DLC про приключения Барбариса. Не попадись только Мы, кстати, как будем проходить? Сначала полностью пройдем Вита, или же когда у нас Вита посадят, тогда мы будем за этого? А там пересекается, что ли, как-то... Вот пока Вита сидел, что ли, да, вот этот Джо там буянил, вот это DLC Да, в да, этот да. момент? Да. Ну тогда по истории пойдем, естественно, по хронологии, тогда будем доходить до момента с этим, когда Вита посадят, и начнем тогда DLC про приключения Барбарискина. Просто я думаю, что это уже на этом стриме может быть. Блять, а куда деваться-то? А можно бабу захватить, как вот вчера в Панишере, как живой щит, блять? Не-не-не. Здесь только своей жопой рискуешь. Так, можете говорить что угодно, но если бы из Мафии 2 ничего не вырезали, она смогла бы конкурировать с GTA 5. Ну, вообще, Ну, да. на момент выхода этой игры она, наверное, была лучше, чем тоже GTA. Я не помню, какая там актуальная версия GTA-шки была во время выхода Мафии 2, но она гораздо лучше была. И в техническом плане, и
вообще по атмосфере, потому что в той же GTA-шке я об этом всегда много раз говорил, что когда вам наскучит сюжет, когда вам наскучат серьезные щи, вы в любой момент берете автомат и отстреливаете прохожих. В Мафии 2 лично я таким дерьмом никогда не занимался, и думаю, никто таким не занимался. Я не Беги знаю, на правильно точку, ли я надо сделал домой. вообще сейчас. Сел в мусорскую тачку и просто куда-то понесся, блядь. Мусорскую тачку не очень правильно, но тебе все равно домой нужно добраться, а там уже отстанут мусора. Блядь, я помер. Я просто сдох. Просто ни за что, блядь. Так, Женя говорит, что не любит игры типа файтингов, гонок, стратегий, а у меня как раз такие жанры есть. Ну да, я в основном стратежки делаю это. Гонки я тоже не любитель. Так, я знаю, нужно, чтобы безболезненно пробраться, нужно окольными путями прохуярить в магазин одежды. Вот он прямо вот тут вот недалеко. Заборы убивают. Хуже, чем курение прям. Да, блядь, это, говорю, напоминает мне GTA 4. У меня тут просто, блядь, летал он Да-да-да. из окон. Я помню, парк этот пролетать пытался. В первом городе. Вот, сука, Врезаешься в сюда. столб и тюж, блядь, полетел. Блядь, придется как-то отбегать все это говно. Что такое куча, блядь, прямо мусоров, блядь. Так им здесь сказали, что здесь опасный преступник в этом районе, все наряды сюда. Сейчас мы будем прятаться вот так вот потихонечку. Денис Киселев говорит, что недавно скачал мафию. Ты же ее вроде прошел. Надеюсь, что прошел. Потому что иначе мы тебе заспойлерим все, и будет не очень тебе приятно играть. GTA 4 будете проходить? Да, у меня навязчивая мысль, говорю, появилась такая, проходить GTA, начиная с третьей, то есть GTA 3, GTA Vice City, GTA San Andreas, GTA 4 эпизоды, собственно, GTA 4, 2 про гея Тони и про байкера, и, наконец, GTA 5. Вот, помимо этого, не знаю, параллельно, может быть, начнем GTA 5 вот прямо с нуля, там, какую-то прокачку, я не знаю. Вот. Онлайновскую? Ну да, потому что я особо в нее не играл, там, то есть у меня вообще персонаж голый абсолютно. Просто с голой Ну там жопой и гранатой. эти ограбления интересные, потом этот, как они называются, лоурайдеры, байковские эти темы, какие-то еще организации, там много чего. Так, серия мафии, кроме третьей, единственной игры, где скорость до добра не доводит. Ну да. Здесь реально, я вот сколько раз играл, ездил с ограничителем скорости. Так, куда этот товарищ пойдет? Человек Так, Батыр Шаипов. Нет, я как раз про GTA 5. Да, мафия проиграла бы в графике, но в плане возможностей должны были быть поезда, автосалон, можно много об этом рассуждать. Игру урезали на 80%. Я опять же не помню, какая была актуальная GTA-шка. По-моему, San Andreas была актуальна. Только после Мафии 2 через несколько лет, по-моему, вышла GTA 4. Если я не ошибаюсь. И во всем Мафия 2 лучше San Andreas, потому что San Andreas уже старовато было. Так, Если сравнивать с GTA 4, то, конечно, тут можно о чем спорить. Но мы этим заниматься, конечно же, не будем. там, Так, будет розыгрыш GTA 5. Разве что среди участников Game Geniuses. Опять же, кроме Максима. Шучу. Так. Я мафию еще зимой скачал для ящика и не прошел. Зря не прошел, кстати. Отличная игра. Ограничитель скорости для слабаков. Ну, знаешь, когда атмосфера такая, что ты живешь действительно этим городом, то ездишь вполне с ограничителем, слушаешь радио, стараешься там блять, они не уезжать попасться. собираются отсюда, нет? Взяли в опал. Вообще там с той стороны мусор ходит, блять, с этой стороны тачка. Во, все, уезжает.
Там телефонная трубка, позвони, скажи, чтобы А отставили. еще нельзя. А, точно, да. Ну, Она просто беги. горит, как бы непонятно зачем. Вот, но такая возможность гораздо позже появится. Сейчас надо подождать, пока они уедут. И мне просто по прямой, блядь, добежать до магазина одежды. Так, летом на железной дороге на восточной части хот-дорог спавнится иногда. Кто спавнится? Машина, по-моему, какая-то хот-дорог. Так, я надеюсь, они не сюда. Ха, конечно. Ты знаешь, как себя копы идут в играх? А, не, эти мимо проехали, нам же повезло. Да-да-да, и эти не ко мне. Вон там мусор ходит. Мне нужно как-то окольными путями, блядь. Блядь, это мусора! Ой, бля. Сука! Сука! Мент поганый! Как мимо тебя-то пробежать? Так, сейчас я знаю. Сейчас мы... Паш, у тебя были похожие ситуации в жизни? Да. Так, Флапс ТВ, куку, ёпта, привет тебе, Флапс. Так, 4 вышла в 2008, а Мафия 2 в 2010. Но это так, к сведению, а канал классный, подпишусь, Блядь. адекватный человек стримит. Адекватный человек, потому что нас тут двое. Жесть! Жесть! Мусора, бля! А! Нужно куда-то спрятаться срочно! Блять, они стреляют! Они стреляют по мне! Дичь, дичь. Да, господа, пока я пытаюсь тут что-то сделать, как-то пройти эту миссию, вы можете подписаться на канал на ютубе и обязательно вступить в группу ВКонтакте. Все интересное именно там. Кстати, в группе ВКонтакте всегда актуальное расписание. Следите за ним постоянно, потому что оно имеет свойство меняться. Вот. Но в начале августа появится расписание стримов на август, хотя бы более-менее примерное, но более-менее расписание. Вы сможете знать, когда приходить, на какой Да-да, стрим, блядь. кто будет играть. Как это починить? Флапс говорит, что у него рядом мама и просит не материться. Ну, надень наушники. Это бывает такое, да, у нас очень эмоциональные моменты такие проскакивают, да. Так. Ну, вообще, да, желательно у нас как бы... Звоните в телефонную будку, там вас не будут искать. Так некому пока звонить. Да, звонить-то некому. Вот в чем дело. В каком городе живете, если не секрет, а в разных городах мы живем. Так, Наши необъятный. тут где-то магазин со шляпами был. Прикольно, да? Нацепил шляпу и свободен. Как бы. Вполне. Так, я включаю ограничитель, просто ненавижу копов. Ну, не знаю. Меня больше не копы напрягали, а именно то, что ездить неудобно со скоростью. Постоянно все заносят, врезаешься во все подряд. Так, Паша, как ты прятался в жизни от ментов? Ну как, по дворам, по кустам. Так, немножко. Ну, всякое бывало. Всякое бывало Ну, в жизни. судя по всему, успешно. Господи, как мне от них оторваться? Что с этой игрой? Так, по всей видимости, надо на квартиру очень быстро, да, за это? Ну да, к Джост запеneтрироваться. прятаться. Черт, меня, по-моему, пристрелили. А Ты может, отправился правда, в рай. если зайти в будку, он типа начнет звонить, и мусора как бы это, ну, отвяжутся. Ну, не отвяжется, в смысле, он просто мимо пройдет, и я там просто это отвернусь, там свои щи спрячу. Так, привет, Хецман Роб. Здорово, здорово, здорово. Пишет, обычно стримы не смотрю, слишком долго и скучно, но у вас достаточно интересно. Это нам пишет Сега Пиксель. Ну вот, еще один повод подписаться и заходить к нам на стрим. У нас всегда весело. Окей.
Ты еще не видел, какие у нас приколюхи в первой мафии были. Там мы вообще катались. Там, кстати, кто-то на Твиче сделал несколько нарезок. Вот, хайлайтов. Я даже знаю, какой там хайлайт, когда у тебя мусора затормозили, вокруг машины побегали, как в шоу Бенни Хиллза. Обратно сели, уехали, блядь. Не помню, но момент с мостом был точно. Вот, если Когда ты хотите, под него ёбнулся. когда я заехал на мост, он поднимался, вот, и кто-то, по-моему, мусора в меня в жопу впилились, и там машина просто какие-то кульбиты невиданные начала издавать. Так, а что Так, если я... считаете ли вы, что Мафия 3 испоганила серию? Мы считаем, что Мафия 3 неуместна в этой серии. Да-да-да. Мы, в общем-то, будем игнорировать Мафию 3 как таковую. Мы тебя не видим, тебя здесь нет. Вы расисты? Нет, что вы. Мы самые толерантные люди. Мы не любим только жидов, черножопых. Ну и так далее. Не, на самом деле все достаточно терпимо, все достаточно у нас хорошо. Ну ладно, в это этом шутки, плане. конечно, да. Так, я копов стал ненавидеть с GTA 5. Как прицепиться, хрен оторвешься в GTA 5 и дворами, и по встречке пытался удрать. Один фиг за тобой гонится, как будто сидят не полицейские, а шумахеры-профи. Ну да, вот в пятой GTA, конечно, после четвертой, когда играешь, там копы очень дикие. Так, Но в Сан-Андреасе, я помню, вот эти звездочки собирать, чтобы тебя копы отстали, ну это... черт, да. баба в будке. Баба, пожалуйста. Черт, тут дерьмо. Говорят, что у Вита слишком яркая одежда. Но это нормально, уже сразу же тюремная роба. Да. Так мне надо переодеться на самом деле очень срочно. Можно подписаться, конечно, можно. Не то, что Можно. можно, нужно подписаться. Под плеером ссылочки указаны источники, где мы стримим. По ним по всем потыкаешь, везде тыкнешь подписаться, будешь молодец. Так, и да, вот возвращаясь к хайлайтам, вы можете в группе ВКонтакте посмотреть, там есть ссылка на Twitch, и там где-то видеозаписи, там должны быть хайлайты, вот, и там, говорю, зрители нарезали просто, вот. А жалко по Хитману такого нету. Я помню все еще тот прикол со шкафом. Черт, меня увидели! А тут есть какой-нибудь, не знаю, одежда! Или нет? Да, одежда! Одежда, мне просто надо переодеться! Чуваки, просто дайте мне переодеться! По тебе стреляют, ты думаешь, это будет актуально? Чё за Хера дерьмо? тебя бабка ебашит. Какого хера? Он просто мне по щам надавал какой-то хер. Это бабка была или Я дед? не знаю, по-моему, бабка дед. Бабка дед? Бабка дед. Прям свистит престарелый. Просто. Я зашел в магазин, я хотел купить себе новую одежду, он мне просто по щам надавал. Садись в тачку и гони домой, пишут. Я не доед, я пытался 3 раза, по-моему, это сделать. Нет, но эта миссия сложновата, я даже помню, когда я ее проходил, вот так вот. И все оба раза, по-моему, я даже, не с первого раза прошел все это дело. Так, это заскриптованная там баба в будке? Интересно. Нет. Да. Нет, слушайте, тут уже мужик какой-то, что это? Куда? Вытащить звонящего, все. Извините, мне очень надо. Поговорить с вашей женой. Блядь. Мне приспичило по-малому в будочку. Там уже до тебя сходили, так что ты там это, осторожней, падай. Так, Женя пишет, подпишись, или твоя кошка сделает это за тебя. Кстати, да, всем котят. Позвоните из будки. А мне некому звонить из будки, да? Вот Блядь, смотри. что же вы, Дать что же вы за взятку сложные ники полиции даете? 500. Я 500 баксов дал. В трубку прям запихнул? Видимо, да, задонатил прямо в автомат. Блин, какие-то сложные ники пошли. Мардюк Ингвар. Привет нам пишет. Надеюсь, что я правильно прочитал, но если неправильно, то, чувак, ты знал, на что идешь, выбирай такой сложный ник. В любом случае, здорово. Да, в любом случае, здорово. Вот, спасибо, что пришли к нам.
Так вообще далеко до дома-то? Ой, да. Надо где-то машину себе вскрыть. Не, ну, безусловный плюс второй мафии, то, что ты уже с самого начала как бы можешь вскрывать абсолютно любые машины. В первой части это выглядело так. Ты приходишь к чуваку специально обученному после каждой миссии, каждый раз он тебя учит скрывать новую машину. Нет, ну, с одной стороны, это, конечно, правильно, типа, реализмус, да, более такой, типа, ну, не умеешь ты вскрывать тачку, ясен хуй, ты ее не вскроешь. Вот. Но с другой стороны, кирпичом стекло выбить никто не запрещает. Как вот, допустим, вот это где? В GTA 4, да, пошло, он там локтем уже начал разбивать стекла. Да, по-моему. Ну там можно даже не локтем, там реально можно кирпич подобрать, кирпичом в окно кинуть и все. Надо вскрыть себе какую-нибудь тачку, пока нету господ. Так, тут какой-то странный вопрос. Ты читал «Заводной апельсин»? Я знаю, фильм не есть, смотрел, вот, но читать не читал. Окей. Так, изи миссия на высоком уровне сложности со второго раза прошел. Я не помню, с какого раза я ее проходил на высоком уровне сложности. Вот с первый раз, когда проходил, да, были траблы. Вот я точно помню. У нас сейчас стоит средний уровень сложности. Собственно, по последнее время мы все время выбираем в играх средний уровень сложности. Но раньше выбирали самый легкий, теперь растем. Теперь я уже немножко поднадрочил свой скилл, так сказать, игровой. Так, третью часть вы вообще не проходили? Я не хочу ее проходить. Третью... Ой, надо выйти, штраф заплатить, да? Я надеюсь, у меня нету в руке ствола. Здорово, я заплачу тебе штраф. Вот, а ты мне за это 2 банана. По всей видимости, договорились. В рот и в ухо? В нос. И за щеку. Все, 50 баксов. Все, отвязались, хорошо. Ух ты, гром на улице! У меня нету. Везет тебе. Громыхнуло, завизжали какие-то непонятные дети, заверещала сигналка там какая-то. Что-то вообще какая-то дичь. Так, тут продолжают спрашивать. Ты читал «На Западном фронте без перемен»? Фильм, по-моему, был такой. Мы не умеем читать, люди. Спрашивайте по фильмам. Какой хороший человек дизлайк поставил. Это был не я. Так, радио выключим вообще, потому что на тот стрим YouTube просто дико заругался, он мне там такой дичайший список композиций вывел, который нужно из стрима удалить, но я там тыкнул, он ни хера не удалил. По крайней мере, ну, максимум, что YouTube смог сделать, это отключить монетизацию на том видео. Вот это вот стрим. Ну и ладно, в принципе. Мы все. Я говорил, у меня тоже на видео накладывают, типа, снимают монетизацию или вообще блокируют во всех странах. Я подаю жалобу, говорю, что я, типа, использую добросовестно, указываю, что просто все видео и аудиофрагменты используются из игры, которая указана в описании, проходит там день, и иногда просто мгновенно, и все, они снимают свою жалобу, и видео монетизируется, и оно нигде не блокируется. Ну, с мафией такой не пройдет, я тебе скажу. Да, не знаю, просто там ставишь, что ты добросовестно все делаешь. Не совсем проходит, потому что, по-моему, нинтендовский, помнишь, стрим с E3, вот, и Nintendo тоже на визуальное содержание заявил права, и, собственно, я отправил в обратку, типа, народное достояние туда-сюда, с открытых источников, ну, с E3 было использовано. Они, короче, оспорили и говорят, если ты еще раз отправишь жалобу, мы, типа, страйк тебе кинем. Суки. Это на Марио Rabbids, я уверен. Да. Так, смотрел «Судный день». Ой, не помню. Я тоже такой не помню. Ребята, что вы чаще всего смотрите на Ютубе? Привет, красавчик. Смотрите на Ютубе? Ничего. Наверное, стримы, собственно, периодически пересматриваю. Да. Не знаю, я могу, наверное, сказать прохождение миссий каких-нибудь в разных играх, которые я сам не могу пройти, не могу одуплиться. Вот. Ну или же какие-нибудь там
шлюховастая умные баба видео, в на общем. экране была. Это было нечто. Я не знаю, откуда она из шкафа, наверное, выползла. Езжайте в бар Фредди, чтобы победить Джо. А, победать с Джо. Так, костюм и очки. Так, Блоди пишет Блади, то есть, что у него 12 часов ночи, не знает, насколько его хватит. Ну, на часика 2 еще, надеюсь, тебя хватит, а там уже разойдемся. Да, примерно, наверное, часа 2 еще будет. Сейчас я посмотрю, сколько времени, еще 6 часов. Да, еще часа 2, наверное. Сколько у вас времени? Ну вот как раз только что ответ и прозвучал. 6 часов. По московским курантам. Да. Спрашивают, можно немножко неадекватный вопрос? Смотря Как считаешь? По какому поводу? Это не Так, лет через 5 все будет на харде стримиться. Может быть. Так, короче, заскриптованное случайное событие. Якобы случайно. Ну да, якобы, но оно заскриптованное. сторонник. Бриолинщики, господа. Так что давай. Надо его просто головой в стекло, наверное, да, сейчас херачить. Девка С этой бабой должна была быть постельная сцена, но ее вырезали. Понятное дело, кучу чего вырезали, по-моему. На старом канале у нас краткий пересказ есть, ну, в целом, сюжетов мафии, да? Вот, и я там в конце немножко поведал, что вообще было вырезано. Вот. Ну, я не знаю, здесь мы, наверное, вряд ли уже в формате каком-то отдельном видео будет это все поведаться, как-то по ходу, наверное. Блять, Брэбэнк рассказывает, вообще боюсь музыку использовать в видео. Бывает нарушения, приходят с бухты-барахты. В Call of Duty Infinity Warfare было музыку выключил, пришли нарушения за голоса героев заставки. Блять. Это нормально. Это просто Я пиздец. как-то рассказывал, вот у нас еще давно на старом канале был стрим по God of War, по третьей части, и в какой-то момент YouTube просто выключил стрим, потому что ему не понравилась музыка из игры. Дизлайк, блядь. Вот. И как пришлось, по-моему, то ли на Twitch идти, то ли куда-то еще мы пошли, то ли заново просто стрим перезапустили. Так, там неадекватный вопрос тут задали мы девственники, но у меня встречный вопрос, а тебе эта информация вообще зачем? С какой целью ты интересуешься? Не очень ясно. Угони Мужика угнать. машину мужика. Ну вот я не знаю, вот эту тачку какую-то угнал, непонятно. Ну это да, вот тачка мужика. Только на ней уже откуда-то сугроб появился. Надо радио выключить нафиг, а то опять YouTube зашвыряет нас пустыми бутылками. У меня дождь на улице пошел. У меня пекло, блядь. Так, немножечко вперед. Так. Как же ты водишь? Я ебал. Я водитель от бога на самом деле просто. Так. Просто вот так вот. Причем сильный дождь такой, я тебе скажу, пошел там. Можешь его чуть-чуть южнее направить? Южнее и восточнее. Я тучи разгоню руками, да? Это Лука. Да-да-да. Он хочет поболтать с тобой, что Лука это Вита. Так, единственное, что меня бесит, одинаковые NPC, их действительно много, да, вот. Зови Что минус в этой игре, это то, что действительно они очень похожи все. Это сиамские близнецы. Нет, сиамские это слипшиеся. А это просто близнецы. Слыхал про ваш между собой Так, часы? наверное, надо будет скоро перерыв закончить, говорю, затеять. Вот, потому что у меня чай кончается. Салют. У меня чая нет. Кому Вы хуже. просто молодцы, ребята. Вот. Какой перерыв ты с Авермедией? Тонка для такой работы. Ну и что? Так что... Ну и как ты? То, что я с Готовы Авермиди. ли вы сделать следующий? Тут не заглушки, ничего. Ну, ну я встану, знаешь, куда-нибудь, на какой-нибудь красивый Я говорю о вид том, чтобы такой. убрать Вот. кое-кого. Просто потому, Найдем- что найдем на него что-нибудь. показали пальцем. Блин, охереть, просто стена дождя у меня вот. Сейчас смотрю вот так вот на балкон. Я только и делал, что Приезжайте в Хабаровск, тут пекло. на кого указать. Я уже замотался с этим пеклом. Я Не сегодня, хочу. кстати, ночью вообще еле уснул. Такая жара была адовая, аж пришлось вентилятор раскукожить. Ну, в смысле, он у меня использовался как держак для хромакея. Ну,
Пришлось его раскукошить, чтобы включить, иначе я вообще просто уснуть не мог, такая жара была. Я открыл окно и впустил кота, чтобы он ловил этих комаров. Нам нужны такие люди. Это единственный вариант у меня был. Приказы без Но все равно было слишком жарко, Если слишком справитесь пекло. со следующей работой, Ну сейчас так хотя сказать, бы дождь пошел, сейчас большой хотя бы шанс, это что все вас прибьется, хоть пыль немножко хоть после посвежее какое-то время будет. вступительных взносов. Я вот и говорю, гони ко мне дождь. И сколько это? Так, в баре есть полная карта, которая должна была быть изначально в игре. Охренеть сколько. Лука похож на моего Я дядю. говорил, что это дёргаво. Соболезную. Но поверьте, А Лука как его? оно того Бертона, стоит. да? Не, Бертона это в той части Ладно, был. вам решать вы только. А тут как его? Вот зовут? он, по-моему, Лука Бертона же, Генри нет? ведёт вас в курс дела. Не, погоди. Увидимся Лука после Бертона, новостей. тот был это, что-то с тачками был связан, там тачки угонял что-то. Это у него гараж был в первой мафии. У Луки Бертона. Это не, он даже не похож на того Луку Бертона. Ну, Это, по-моему, классическая вообще даже не операция Лука года. Бертона. А вот это Да, это это Лука, это точно. Генри Макасина. Это мой Ну, заказ. Генри Макасина, этот, Витька и Барбариска. Нормальная компания. Виталя Скалкин. Но он думает, что не увидит. Что-то жрет такой. Ну, Женю вообще YouTube запугал, он делает видео без музыки и звуков. Ну, без звуков, не знаю, не очень. пока недооценивает. Вчера проверили нашу заставку, как бы с такой, с музычкой, Они очень довольно-таки, на которую права заявлены, но как оказалось, собственно, на нас никто ничего не кинул, никакие. Я, короче, решил забанить того интересующегося, я не знаю, гинеколога. Зачем? Какой-то он неадекватный Там еще слишком. какие-то вопросы. Да, там дальше еще пошли вопросы. Какой-то он пидораст, с позволения скажу. Оружейный магазин в Кингстоне. Лука Гурино. Гурино Бьянка. Гурина. Курина. Лука Курина. Курина. Так, по-моему, сейчас миссия, да, вот я узрел, там было написано что-то про МГ-42, и сейчас, по-моему, та прикольная миссия, где ты берешь просто эту МГшечку, ставишь в этом, в проеме оконном, вот, и просто неистово начинаешь херачить. Увидимся, парни. Ну да. Это где жирный? Удачи, Клэм. Не помню, по-моему. Так, Сейчас Стомп пишет Сейчас нам. мы Привет, привет. заберите снаряжение у Гарри в Кингстоне. Да, сейчас нужно будет это МГшку забрать, погрузить ее просто в этот бардачок. Ой, бардачок в этот багажник. Нихуя себе бардачок. Да, скорее всего, это та миссия, где мы сейчас жирного будем убивать. Наверное. Так, Но это эпичная миссия, я помню, там будет весело. ой, нихера себе, тут вообще просто куда-то за реку, куда-то далеко-далеко-далеко. Фарфаровые, блядь. Это ты сейчас напел из дальнобойщиков из сериала песню? Нет. Просто. Ну, похоже, похоже. Типа, это та песня, где там, типа, это, где Новый год 3 раза в год, блин. Да-да-да. Не, можно как-нибудь ради прикола там дальнобойщиков постримить, но только вторых, потому что третий что-то вообще не вкатил. О, чувак упал. Просто Только нужно музыку выключить будет. Потому что там радио такое. да, нормальное. там Ария. Вот. И там, по-моему, ну да, можно без радио просто херачить. А в-третьих, дальнобойщиках радио, по-моему, можно тоже не юзать музыку. Но там есть, по-моему, какой-то информационный канал, то есть едешь, тебе там всякие новости сообщают там о всяком дерьме. Вот, там кого-то НЛО украло, кого-то еще куда-то там. Как вы стримите? Второй смотрит стримы в скайпе. Ну, не совсем в скайпе, в дискорде. И я больше смотрю на чатике. Вот. Ну и в любом случае, ВКонтакте у нас самая маленькая задержка, наименьшая из всех ресурсов. Вот. Потом на Good Game, а на Ютубе там достаточно длинное, по-моему, отставание. Такое. Ну, я бы не сказал, оно отстает где-то секунды на 2, наверное, от контакта. Нет, больше, чем на 2 Ну, секунды. секунд на 5, наверное. Ну да, на 5 секунд где-то. Вот. А так ВКонтакте оно практически моментом там выводится. Радио России, там обычно фигня такая. Это как включаешь какой-нибудь, как он там называется? Или Юмор ФМ, или
Дача, что-то такое, как так называется. Радио Ваня какой-нибудь. Не, радио Ваня, это если бы моим именем назвали радио, это должно было быть самое клевое радио. Да есть. А вот эти вот радио Дача и Юмор ФМ, там иногда такие шутки, просто ты сидишь, думаешь, блять, Трощанщина, да? Так как Да. тем, кому за 70. За 900. За 900. Так, а как войти? Открываешь А, дверь. подождите ответа. Окей. Входите, пока звучат гудки. Окей. Я, правда, не слышал никаких... Подскальзывающиеся прохожие. Не игра, а красота. Он там не подскользнулся, он, по-моему, этого снежного ангеля лепил. Не, там один просто упал на свою задницу, а второй, не знаю, ну, тоже где-то, наверное, все-таки, да, снежного этого делал. Сделан В в GTA 4 Германии. Баста есть. В GTA 4 был, я помню, Серега рэпер и это, Глюкоза. Да-да-да, в GTA 4 был, как он, Владивосток FM называлось радио. Да, это лучшее радио за весь Игропром. Знаешь, еще все-таки какой-то радио в Vice City было, там типа Глюкоза играла, там что-то такое. Но это уже на пиратской какой-то версии, там диски продавались со всякими модами там уже, вот, на Vice City, вот, и там Ну, тогда. в одном из этих комплектов, вот, собственно, было русское радио, там вот Глюкоза была, там что-то Руки вверх, там еще что-то, еще что-то. Ну, это знаешь, как GTA, этот, Криминальная Россия. Там же тоже русское радио, там русские автомобили, русские районы. Владимирский Централ. Что больше любите, машины или мотоциклы? Машины. Машина, да, однозначно. Ненавижу эти табуретки. Да блин, это как-то не солидно, не знаю. На машине на заднем сиденье и это... Можно, в общем-то, а на мотоцикле как-то не очень удобно. Кокосик! Видел фотожабу? О, к Паше вчера? пришел кокос. Да, ко мне пришел кокос, и Фису тоже пришла еще. Чего кокосик, грома Вот фигня. боишься? Вот. Да, пишут, в Vice City и в San Andreas можно было самому музон добавлять. Да, вот да. в San Andreas, я помню, я сам накидывал музыку себе. Максим, по-моему, к вчерашнему стриму по этому Панишеру, там фотожаб была, то есть там в начале стрима кокос ко мне подошел, начал ляжку жрать, ну, ногу, в смысле, кусать, вот. Потом он что-то быстро ушел, и вот Максим там сделал фотожабу, и там... Это вот когда не удалось помешать стримеру. Да, кокося. Трагедия. Да. Ну, собственно, чтобы посмотреть все фотожабы, господа, подписывайтесь в группу ВКонтакте, там есть специальный альбом с фотожабами. Когда будет Outlast 2? Вроде был уже Outlast 2. Был Outlast 2, но он не был пройден. Я не знаю, быть может, я его сам возьму и допройду. Посмотрим. Тебе вот этот ящичек, когда ты его переносил, никакой миссию не напомнил? Из первой мафии тут еще и в начале этой игры тоже ящики надо было таскать. Но я не протаскал, я просто свалил. Вот, ну а чувак сказал, типа, знакомцы Джонни будут таскать ящики. Ну, окей. Тогда я буду выколачивать деньги, заниматься рэкетом. Это наше любимое дело. Так куча ребят в форме ходят вообще просто. А ты тут такой ствол видишь. Всякие одинаковые шлюховатого вида бабы, женщины тут бродят. Не шлюховатого, а Блядь. легкого поведения. Я вчера просто негодовал в этом Панишере, то что модели просто одинаковые, просто разные куртки у всех. Я вообще не знаю, как ты в него играешь. Я посмотрел немножечко его на русском языке. Но это же, ну, это жуть. Ну там дюжу, блять, ну это пиздец, сама бездарность на самом деле. Вот, и там вообще локализации непонятны, то есть, окей, ну там, собственно, меню русское, да, озвучка вроде русская, хоть и херовая, вот, а субтитры, я включил в настройках субтитры, а они английские. Бля. Забыли перевести. Да, вот это локализация 1С, блядь.
Вот. Надо было лучше любительские ставить, ну, собственно, английскую озвучку и как бы эти любительский русский язык, там, фанатский. Вот, мне кажется, вот там точно самые русские. Блади пишет: сорян, у меня всего 10 копеек на Киви, не киду донат. А на вебмане? Ладно, это, конечно, шутки. Хочешь задонатить — донать, не хочешь донатить — не донать. Никого не заставляем. Ой, как бы не. А, не, все нормально. Я проскочил между двух машин. Дюжев тащит, в скобочках нет нифига. Да там такая озвучка, там даже не то, что Дюжев, там и остальные тоже как будто просто, я не знаю, каких-то долбоебов с улицы набрали. Сказали: вот вам текст, вы должны прочитать в микрофон. И все. Мне кажется, Фаргус и то кошер не озвучивал. Ну, взять Фаргус, ты что? Я помню, как они игры переводили, название. Это вот отдельная легенда. Где-то, на самом деле, вот если даже вспомнить озвучку от Фаргуса первого Старкрафта, блин, она была крутая. Просто взять даже отдельно вот морпехов, этих космодесантников, да? Вот, это просто нечто было. Вот. И с тех пор, собственно, если мне вдруг приспичивает поиграть там в первый StarCraft, я ставлю именно локализацию от Фаргуса. Вот, и никак иначе. У меня где-то коллекция была игр с Фаргусом. Знаешь, с смешными названиями. Слушай, смотри, если в первой мафии тебя там за проезд на красный свет штрафовали, то тут ни хрена. То есть я проехал перед мусорами на красный свет, и то есть вообще как бы по пиписочке им плевать абсолютно. Они коррумпированные. Анфис. Так. Стом пишет: в Overwatch сегодня слил 100 рейтинга. Ну, мы, конечно, соболезнуем, но Overwatch мы лично не особо. Я не знаю даже, что это значит. В смысле, ты же играл в Overdroid с Ну, Антоном. я не знаю, что означает там 100 рейтинги, вот эти вот, короче. Ну, играть-то я играл, ну чё, я там бегал, что-то пострелял, что-то кого-то убил, где-то меня убили, да и все, собственно. Не умничай, Джо. Мой отец На этом все закончилось. человеком чести. Когда Муссолини Мой отец был человеком чести, когда Муссолини пришел к власти. Мой дядя был из самых честных правил. Так что он отослал меня в Америку и пристроил клиента. У меня закончился чай. Пам-пам-пам. Вот, это не очень здорово. А сам отец не поехал? Он сказал, что... Вот, нужно будет повторить, собственно, заварить новый. Вот, я не знаю, сейчас, ну, наверное, сейчас попробуем эту миссию отыграть нормально как бы. Вот они, черные машины. Я не помню, когда нас уже на бутылку-то посадят. Задничкой. Пита, целься в Толстого. Сними его, пока Ну, он не добрался. когда эти талоны вскроются. А, не знаю, не помню. Сейчас. А, вот это, Жрабас бежит. А машину взорвать можно, да? Можно. А как? Стреляешь Где по ней, бак? она ебашь. А бак-то, по-моему, Там не по спустя. баку, А, там... вот, по капоту, да? я не помню уже, по капоту или нет, я просто по ней стрелял, она бабахала. Встать к пулемету, так. А его можно в руках носить, нет? Нет, тяжелый. Можно? А всех убил? Всех завалил? Мирбанк хвастается, у него вода еще есть. Я с вами чая напью сейчас. Ну, ничего страшного. Тут скрипт меня дожидался просто. Слушай, а где патроны мне Талоны. вообще искать? А, наверное, надо магазин, да? Какой магазин? Ну, я имею в виду магазин с патронами, наверное, надо, да? Я никогда туда не заезжал. Потому что у меня 7 патронов и 2 еще. А, вот, все, я подобрал. Так, пишут, талоны уже были почти в начале игры. Так Ну, я не талоны про были. то, когда будет квест с ними, а про то, когда они вскроются и будут события, связанные с ними. Вот, и как бы, когда... А, собственно, когда Вита посадит, мы будем проходить Joy Adventure, да? Да. По задничке. Так.
чуваку яички отстрелил. А кроме пистолета тут вообще существует какое-то оружие? Я не помню. Пишут, сзади есть плейбой, но, блин, ну их нафиг. За них реально можно словить. Авторское право. This is the enemy. Что-то пожар, что ли? Я хуй знает, какой-то стрёмный чувак нарисован. Но это явно не плейбой, я вам скажу. Всякие плакаты в духе там 40-х, да, 50-х. Ну, в данном случае в духе 40-х. Ну да. 40-е, 50-й год будут. Ну сейчас у плейбоях, нас на 45-й картинках. год идет вообще в игре. Да. Бля. Миссия с талонами будет после этой миссии, если ничего не путаю. Была уже миссия Была с уже, да, талонами. мы уже развозили. Так, меня завалили. Это не впервой. Ты спрашивал, есть ли здесь оружие помимо пистолетов? Тут есть дробовики, Томпсоны. Вот, ну, чё-то Даже пока гранаты ничего- есть. Пока мне что-то ничего не дали. За плейбой на бутылку Идите. посадят. Могут. Вдогонку куда-то там. Так, блин. Почему нету квиксейвов? Потому что здесь чекпоинты. Закрыть дверь. А, вот пистолет, нифига себе. Съесть можно даже что-то. Офигеть. Он с Сега Пикселем смотрит стрим его котик. Ну, вот у Паши тоже недавно 2 из 3 пришли. Да. А третий... третий на этом, на кресле тоже лежит, смотрит на экран. Они тут, кстати, вот эти вот двое, Кокоси с Анфисой, так рядом и сидят. Вот Анфиса на буфере, Кокоси рядом. Смотрит на мою ляжку, как бы, думает. Они что-то задумывают. Да, как бы сожрать ее. Арест будет после этой миссии. Это отлично. Значит, надо будет Joy Adventure проходить. Мгм. В этом здании, если что, плейбой. Наверху или внизу? Наверху. Наверху лежит плейбой А. в том здании, но мы за ним не пойдем. Ну, может, пойдем, может быть, не знаю. Ты думаешь, тебе YouTube ничего не скажет за голые сиськи в Да эфире? голые сиськи, они там, блядь, на каждом шагу на этом ютубе. Не. Взять тот же самый, да, там, если Far Cry, да? Вот, там что же эти, там вообще целый секс. Вот, Так там ты компьютерный персонаж. Ну, а тут что? А тут-то фотка. Ну ничего страшного. Вот, я даже свои сиськи могу показать. Да, о, реген Так. хп! Прикинь. Спрашивают, как ваш стрим в Дискорде смотрите, или это чисто личная связь? В Дискорде, ну, это типа TeamSpeak и этого Redcall. Ну, тут стрим только там для не разговоров. смотрится, собственно, мы там просто это... У Да, мы нас, просто там есть- разговариваем. Есть там группа в Дискорде, не знаю, если хотите, можете присоединяться к группе, собственно. Все ссылочки, ребят, все ссылочки под плеером, и, собственно, можно везде подписаться. Там еще ссылочка с донатом, и кто хочет, может туда зайти, мы будем очень рады. Да, вот, надо Томпсона взять. О, взять. Православный дрободан! Православный не крещеный. дрободан. В этой игре, по-моему, он не православный. Совсем, да нет, я тебе скажу. Очень православненько. Прямо. Прям как этот Макс Пейн завещал. Не, на самом деле в Макс Пейне самое кошерное оружие это 2 береты. Вот. Больше ни с чем можно даже не бегать. Ты что-то лагаешь? Я? Да. Не знаю, может сейчас отойдет. Не Я знаю, с чем это надеюсь. связано. Быть может, это намек на перекур? Быть может. Ну сейчас тогда жирного застрелишь. Так, я пока чатик прочитаю. Так, про арест информация не точно, давно играл. Так, Богдан Дублей, привет, говорит, плейбой это норм. Кто бы спорил. Да, здорово. Было бы забавно, если бы в миссии с тюрьмой скалете загадали загадку про пирожок «Я мой член». Ну, про 2 стула уже достаточно. Или если бы, когда он входит в хату, ему нужно было бы правильно войти еще. Вот это вот всё. Так, сейчас лютая жесть будет, как Макасина спасать. Ну, не очень-то лютая. макасины на своем горбу, да, надо будет куда-то это тащить. Но его жирный понесет. Мы его не понесем.
Он не православный, он католик. Так католики православная церковь. Во, Томпсон, надо Томпсона, я думаю, взять. Слушай, а куда? Рома О! Ковалев пишет, я случайно зашел на твой стрим. Ну, видишь, судьба намекает. Да. Намекает на то, чтобы вы подписались на YouTube и вступили в группу ВКонтакте. Так, слушай, а он тут может, оказывается, кучу... А, нет, всего 4 носить. Вот у меня тут подсказывает. Блин, я не знаю, я хотел попробовать вообще на геймпаде поиграть, но это ладно, уже, наверное, в следующем стриме попробую. Может быть, мне удобнее будет. Нет. Вы погибли. Вот видишь. Все сначала? Все, блядь, сначала. Все, давайте. Да, ребят, ты был близок к чекпоинту. Перекур. А я здесь посижу. Сейчас Так, я Вита в одиночной камере сидел. Но это игровая условность. отстреляю все вот это вот дело. Сейчас. Вы можете скачать программку, чтобы поставить чатик, например, слева. На данный момент такого быть не может, потому что, ну, по крайней мере, на данном стриме по мафии, потому что стрим идет через Авермедиа, через Red Central. Собственно, там нет такой возможности ничего выводить. А в другие стримы, в принципе, да, можно, почему нет, можно поставить плагин. Ну, не знаю, мне лично как-то не очень такое. Ну, хизи. В принципе, следующий стрим, я не знаю, как следующий стрим, не знаю, может быть завтра что-нибудь такое сделаем. В расписании вроде все, расписание закончилось после этого Расписание стрима. закончилось, да, но завтра есть 31 число, и я как бы этого передвинул с 31 числа Панишера, Да, внезапно на 11:30. да, вот, и как бы я не знаю, может быть завтра вечером что-нибудь сделаю, какой-нибудь такой стрим. Так, ну я так понял, короче, половина ютуба, кто нас сейчас смотрит, написали, что они случайно зашли и случайно подписались. Ну, это Отлично. молодцы, ребятки. Да, молодцы, что подписались, спасибо вам, вы крутые. Брыбанк пишет тоже, что неудобно на геймпаде будет. Пробовал. Я тоже пробовал на геймпаде, да, действительно неудобно. Ну, с учетом моей криворукости, может быть, мне будет удобно. Так, а кто меня стреляет? Я чуть не пойму. Так, а Макасина нужно будет отвезти к их врачу на другой конец города. Ну, я, конечно, не спец по всей этой теме, но, по-моему, врач, который лечит бандитов, называется ветеринар. Ветеринар? Ну да, ну типа, потому Бандитский что в основном эти люди, кто лечит бандитов, они получали образование ветеринара, и им приходится лечить бандитов. Прикольно, этот Барбарис с Томпсоном бегает такой. Да, они делятся нихуя. Скотина просто. Коты задумывают коварный план. Подкусывает Я где-то ляжки. посмотрел мультик, по-моему, этот «Собаки против котов», или этот фильм был. Да, фильм был старый, что-то кошки против собак. То, что там мир захватывали. А псы, по-моему, хорошие были, спасали. Да. Кошки типа злые. Так, Жень говорит, я попробую на геймпаде пройти, на консолях иначе никак. Не, но я где-то видел, что типа для PlayStation 2 была клавиатура. Да, для третьей есть. Для четвертой, Я не наверное, встречал тоже, ни скорее разу. всего. Теперь ты мой любимый ютубер. Кто из нас? Нас тут двое. Слушай, а можно, наверное, пройти вот так вот, да? Просто в Так. жопу, да, им зайти? Вот Ты так. можешь, по-моему, слева обойти. Да, я так и сделал. А Вот, почему сейчас два человека написали художник? Что это значит? в смысле художник? Не знаю, просто написали слово художник. Так, Мафия 2 это next gen своего времени. Ну да, вот, кстати. Так, слушай, а тут, насколько я помню, тут этот, на лестнице, да, чувак стоит с Томпсоном. Его вот как раз надо аннигилировать. If Не you помню. well here is going, что там, he may never gift. Хер знает, что это означает. We are English teacher. Лондон is capital Great Britain, да? Абсолютно.
Да, абсолютно. Александрус Невский. блядь. Доктор художник, говорят, понял. Врача мафии зовут художник, понял. А, Раньше надо было думать о жене. Так, говорят, что мы оба любимый ютубер. Ну, только, наверное, сказать, что это с числами поработать мне, но суть я передал. так, сколько времени? Так, давайте, наверное, 35 да, минут. завершим эту миссию и пойдем на перекур, потому что очень хочется заварить чаю, вот, очень хочется покурить. Просто в лицо расстреляли. Не-не-не. Сначала отстрелили яйца Макасин. Не, ну Потому что добротно, на самом деле, графен очень добротный, так скажем. Особенно вот эти анимации всякие, морды лица, вот. Но игра не совсем про морду лица, если же нужна отличная анимация, то это L.A. Noire. Не, вот это вот недавно выходило-то Mass Effect. Ну, Mass Effect, да. это, Вот. знаете, Да. анимация лица людей с инсультом. Они же там не могут половину лица никак взаимодействовать. Вот они стараются изо всех сил, но никак. Как вы отвезете Макасина к ветеринару Вита, у него спросит врача, он ответит, нет, блин, художник. Понял, все, это шутка, так я понял. А тут еще будут чуваки, нет? Которых Будут. нужно будет отстреливать. Внизу будут. Это плохо. Более того, здесь сейчас будет все гореть и обрушаться. Слушай, а этот, как он? Ну и нехрен сразу обижаться. Надеюсь, не на время? Нет. Is my English perfect? Ёпта мать, это было очень сложно прочитать. My perfect English, блядь. Курить плохо, так не курить, чай заваривать. Я Да. вообще здесь остаюсь. Чаек это здорово. Так, привет, я недавно купил процессор FX 4300. Как думаешь, норм? Мы здесь не по этому поводу. Ну, я на самом деле давно уже не слежу за этим процентом, поэтому ничего не могу сказать. Да, я тоже. Надо смотреть, как бы, ТТХ, что так сказать. Там пишут, о, фоточка. Так, ребятки, где ваши руки? Пальцы вверх за плейбой, господа. И ладошки показывайте свои. Где ваши ладошки? Чем вы там занимаетесь? Так, Владимир Виноградов пишет, что это любимая мафия. Не только твоя, не только твоя. Так за нами сейчас опять какие-нибудь мусора будут гнаться, да? Конечно, раненого человека воруете. Вы тут сожгли виноводочник, конечно, тут будут мусора. А вот Sega Pixel говорит, что недавно он купил себе мотоцикл. Лучше бы купил машину. Ванты-то, надо срочно номера поменять. Я Какой знаю, тебе нужно срочно доктора отвезти? блядь. Главное, чтобы Макасина не дохни. А, время-то идет, а номера надо менять. А Макасина не меняй дохнет. номера. Макасина яйца отстрелили. Забей на номера, просто едь к доктору. Как делишки? Надо просто поменять номера. Чем могу помочь? Так, сменить номера. Ладошки вспотели, бля. Всё, хватит. От одной этой маленькой фоточки уже ладошки вспотели. Все, починить машину, все, поехали. Какой починить номер смени? Да я поменял уже номер, я сменил номер. Просто одну букву поменял. Интересно, а что будет, когда закончится буква? Не, ну, наверное, тут куча вариаций. Мне кажется, тут никогда до такого не дойдет, чтобы закончились как-то... Ну, Ты что, можешь и вариации. буквы и цифры Ну ставить? да, мне кажется, это слишком нужно упороться. Я обычно писал себе член. Я на том стриме сделал, как бы, этот номер Genius, блядь. Хуя ты уместил. Вот, ну, правда, без последнего ИСС, блядь, там Genius просто был. Ну, чё влезло. Так, блядь, у нас раненый Макасина, а мусора-то за мной едут. А почему они за мной едут? Ты в автобус въебался на развороте. Так, давай Я я еще тебе- решил и штраф оплатить. У него уже плане здоровья, тебе еще полгорода ехать. Да, сейчас я ему быстренько оплачу
штрафец, все, спасибо. Яйца новые не отрастут все равно, но так кровотечение-то остановить нужно. Спасибо за внимание, господин Мусор. Я А скорее. поставь реалистичное вождение в настройках. Это будет очень плохо. Вот. Я что-то не помню, что Мне кажется, я тогда вообще вот никуда не доеду. Вот вообще совершенно. Так, вообще, куда ехать-то? А, ну не так далеко. Где ВБС, вкладка оповещения, нет там такой вкладки. Что? Какой? ВБС, вкладка оповещения, это что А вообще? зачем нам ОБС и вкладка оповещения? Хорошего. вроде. Вот. Стрим сейчас не через ОБС идет, это, во-первых. Ну это Brainbank спрашивает, я так понимаю, для себя. Топ-тачка в Мафии 2, ну это не эта тачка топовая. Есть широкая гоночная тачка. То на Нет. пизже. Гранд Апер Бридж. Аминь. Великий Апермост. Я не знаю, что это слово означает. Сука, Макасина скоро подохнет просто. Говорят, сейчас Джо держит Генри за яйца. Ну, Да-да. но этого мы никак не увидим. И хорошо. Я бы не хотел стать свидетелем этой сцены. Так, ну тут осталось, в принципе, не так много ехать, но мне кажется, он скоро помрет от потери яиц. Лучше помирить. Так, я правильно еду? Правильно, Он правильно. держит яйца, чтобы остановить кровотечение. Или точно. или чтобы они совсем не вывалились. Он их в руке уже держит, они уже вывалились. Тут, сука, центральная больница вот стоит. Да, откуда там... Как ты объяснишь, откуда у него полевое ранение? Не знаю, собака покусала. Пули, блять, хуя у тебя собака гангстера. Такая, гангста пес. Через что идет стрим? Авермедиа, сказали же. Да, Армения. Может, убери ограничитель времени, а то завтра доберешься до художника. Что? Ограничитель скорости, наверное, имелся в виду. Скорости, да, Но с ним мы еще хуже будем вписываться в повороты, так что... Да, я на ограничителе. Ну, сейчас я очень быстро постараюсь это дело сделать, не впиливаться в мусора, потому что очень... Я бы, наверное, успел бы, если бы в это, к мусорам штраф бы не платил. А я говорил. Вот, мне кажется, проще от них ну, как бы просто убежать. Наверное, еще времени потерял на этом деле. Смена номерных знаков, скорее всего. Да. Пока там ремонт был, то все, 5-10, тебе сказали, заедешь за машиной завтра, ты, ну, Генри, сорян, подождешь там. Твои Вот. яйца потерпят. Да. Так, пойду чай поставлю, говорит нам Рома Ковалев. Сейчас будет официальный перекур уже. Да, так что терпите. Номера не меняйте, просто сразу гоните. Я вот то же самое говорил, Ну вот я но еду. мне не верят. Я еду вот прям сразу. Прям вот сразу. Не расслабься. Вези меня к Эльгреку, мать твою. Вита, дави на газ. Генри там потеет, как шлюха в церкви. Знаешь, что заставило бы меня ехать быстрее? Почему с ограничителем я просто только что пришел? Потому что без него мы не входим в повороты. И, кстати, привет тебе, Еван ТВ. Да. Здорово. Ты не останавливайся из-за мусоров, едь и все. Да. Что-то мне кажется, я хуйню какую-то сотворил. Не понимаю, чего в больницу-то не поехали. Тебе не кажется. В больницу с пулей, они сразу вызовут помощь. Да. Так что Эльгрека ребят вроде нас видят честно. Хотя тебе он вряд ли пригодится. Ну хотя вроде я Всё как на собаке. вроде я протиснулся. Пишет дверь ему. Так я всегда оказываюсь прав, и мне никогда не верят. Блять, походу опять тут протискиваться придется как-то. Потерпи немного. Мы будем у Эльгрека Пиздец. через минуту. Спрашивает, ты куда? Стой, нормально. Всё, Герои всегда ходят в обход. Мы не ищем легких путей, господа. Не, просто мало ли там какие-нибудь мусора бы были. Вот. Бля. Как-то так, а они едут, я скажу вам.
Блять, сука. Все-таки увидели. Ладно, снимаю нахер ограничители и Как они, просто несусь. Просто куда-то несусь. ты где меня, спасибо, блядь. Блять! Все. Кое-как. Так, у Генри еще не скончался. У него еще есть время спасти свои яйца. Не, яйца он уже не спасет, жизнь спасаем. Вот, ну, в принципе, немножечко совсем осталось доехать. Товарищ. Так, Макар Жуков, привет. Пишут, Здорово. хитро, нестандартно. Да, так еще никто не ездил. Только ограничительно. Я так тоже лоханулся, когда проходил эту миссию, но Паша, походу, доедет. Я не знаю, если меня не пристрелят, бля... Доедет. Ну, почти. Не знаю, еще чуть-чуть времени осталось. Слушайте, а Главное, что смотри, его не смотри, подстрелили. заднего стекла нет, а там дырка. Вита, вон тот дом, прямо перед ним. Где? Вот. Сзади у машины. А, вижу, да. Две дырки. Бля, я помер или что? Задание про... Генри мёртв. Да какого хера, блядь? Я же доехал! Доехал, суки! Блядь. Я же доехал. Так, Максим Орешкин желает нам удачи на миссиях. Спасибо. Спасибо. Давайте перекур устроим, заодно посмотрим статистику. Процент А, завершения игры давай. 18%. Статистику. Так, что у нас? 18%. Время игры 3 часа 27 минут. Это за 2 стрима, я так понимаю. Открытые достижения 47-47. Графические машины, материалы 4 из 32. Найдено журнал 1 из 50. Найдено плакатов розыск 0 из 150. Дистанция пройденного пешком 13 километров. Пройдено на автомобиле 50 километров. Попыток 0, смертей 10. Количество потерянных очков здоровья 20 тысяч. Заработано денег 6 тысяч. Потрачено денег 700. Убито врагов 97. Убито гражданских 8. Когда это? Точность стрельбы 11%, 11,9. А ты неплох. Убито в ближнем бою 9. Задавлено 5. Бесшумных убийств 3. Время в укрытии 8 минут в укрытии провел. Уничтожено машин 8, угнано машин 11, 160, максимальная скорость 162 километра. Понимаете, да? Время в розыске 17 минут. Число выпитых алкогольных напитков 2. Скрыто замков 10. Неудачных попыток взлома 7. То есть, понимаешь? 10 Когда ты взломов, умудрился 7 оторвать? неудачно просто. Общее время взлом замков минута. Время, проведенное за плейбоем 7 секунд. А ты быстрый. Ой, блядь. Так, Да, там самое люди бомбят в быстрое. чате. Самое быстрое время просмотра плейбоя в диком Empire Bay, блядь. Так, ладно, давайте, ребят, тут перекур нет времени сделаем, на я что. пойду все... Чё? Нет времени ни на что, тем более на плейбой. Да. Так, короче, перекурчик, давайте 3 минуты, я пошел за чаем и перекурю. Пока. Так, пишут, ограничитель скорости убери. Так без него будет сильно заносить, мы будем и вписываться в углы, врезаться в автомобиль, и будет только больше проблем. Так что это не поможет. Так, что за 7 секунд можно увидеть? Я бы сказал, что можно увидеть за 7 секунд в плейбое, но не скажу. Так, я тоже пойду за чаем. Давайте чай. Давай, чай. Херестер загнался на тачке. Да, столкача заводили. Все ушли за чаем. Я остался с Брэнбэнгом, с водой. Так, ладно, пойду дела. Спасибо за стрим, Паша, Иван, удачи вам. Всем. Пока, Жень. Заходи еще. Будем ждать. Обязательно.
Так, и, конечно же, сейчас ждем Павла и продолжим наши безумные покатушки в Мафии 2. Я пока тоже, с вашего позволения, хлебну водички. Так, я знаю, за чаем пошел за плейбой. Да не, сейчас вернется с чаем, будет пить чай при вас, так что ничего тут. Все, я отойду, водички попью тоже, буквально минуту. Не разбегайтесь. Так. Император всея чая снова здесь. Всея чата, то есть, а не чая. Как вам солнцепек? Как вам пришедшее наконец-то лето? Которого так не хватало, и оно наконец настало. Очень внезапно, очень беспощадно. Так тихо никогда не было. В смысле, так тихо. О чем ты? Тихое лето? Отличное лето. Ну, отличным я бы его не назвал. Все-таки начало было такое себе, а сейчас ебаное пекло. Рома Ковалев, как дела? Внезапное лето. Ну да, я вот и говорю. Внезапно у нас в конце июля начался солнцепек. Ну, у меня сейчас до сих пор еще дождь идет. А у меня нету дождя. Дай дождя. Надеюсь, все успели покурить, все успели налить чайку, все тоже налил зеленого чаечку. Вот, Я и, водичку попиваю. собственно, продолжаем куда-то ехать. Так, ну все, ограничители уже можно убирать. Когда я ушел, было тихо. Я надеюсь, я надеюсь, Мокасина опять не пристрелят. Хотя бы бак с окном пропал. Пока еще не постреляли туда. Не, окно уже разбито. Там, Какой ты шустрый. там ниже отверстие от пуль. А как назад посмотреть? С, по-моему. F? С. Нет. Когда не знаю. Не знаю, не помню. А, на shift. Там Богдан Дубли пишет, кто поставил дизлайк, того зарежу. Так, да, мужики, пальцы вверх свои ставьте этому стриму. Вот. Рассказывайте друзьям вообще о канале. Мы будем рады, да, и кто еще не подписался, подписывайтесь и вступайте в группу ВКонтакте. Пока не поздно. Вот, и я не знаю, может быть, вечерочком, может быть, еще какой-нибудь стрим затею, меня убили. Вот. Бывает. Вот. Может быть, вечером, не знаю, может быть, танки выкатим, там, сейчас, секунду, попью чайку. За рулем, блядь. Может быть, танки выкатим, может быть, покатаем. Слушай, а у кого глючит интернет? У меня или у тебя? Не знаю. Может быть, посмотрим, повыполняем эти ЛБЗхи на объект 260. Рома Ковалев пишет, что он не курит и что он поставил лайк. Да ты молодец. Блин, опять не вписался. Что-то у меня, по-моему, машина как-то погнулась. А здесь, кстати, да, они хорошо мнутся. Да, это, к слову, о бите машины, когда вышла
GTA 5 на, вот, на консоли, в данном случае, в моем случае я на PlayStation 3 играл, проходил, вот. Там вообще какая-то дичь с повреждением творилась. То есть машины полностью деревянные были, ну, по крайней мере, до выхода патча. Там, какого-то. Ну, я вроде бы сразу покупал, но у меня, по-моему, все было нормально. Не, на плойке там вообще какая-то дичь творилась. Блин, как от него отвязаться? Кто этот тип? Какой? Так, приятного чая. С Богом молись, чтоб прошел. Я должен пройти на самом деле. Сейчас мы... Понимаю, чего в больнице? Финт ушами. Потому что если ты припрешься в больницу с пулей, они сразу вызовут помощь. Блять! Не получилось. Сам себя наебал. Просто. Бля, они не хотят стрелять-то сами в ответ. Чё за фигня? Там же яйца держат. Барбарис, друг друга. отпусти яйца. А я могу из машины стрелять? У тебя, по-моему, пистолетик только. Ну, хотя бы пистолет. Нет, у меня есть Дрободан, у меня есть Топсон, но вряд ли он, как Панишер, да, сможет с двух рук. Не, почему, По-македонски. по-моему, может он стрелять. Гони по прямой, не виляй, пишут. Ран, Вася, ран. Виталий, беги, блядь. Да-да, тоже. Он тоже. Я же говорил, что хард будет. Нет, не говорил. Дерьмо. Как бы не сдохнуть. Так, у меня почти получилось оторваться от этих товарищей. Вот, фактически. Доехал. Блять, и там мусора навстречу просто едут. Все, на тебя армия уже едет. Весь У- городской полк. У меня машина просто в щи раскурочена. Просто. Вита, вон тот дом, прямо перед Так, ним. успеть! Успел! Ура, товарищи! Мы наконец-то сделали это. Яйца Макасина будут жить. Вы доктор Эль Греко? Своей жизнью. Художник, блин. Наверное. Ну, на помощь. Ну, по всей видимости уже. Кинь нами должок. Несите его в дом. Элла, Стой. Деньги свои возьми. Заработай. Ура! Знаешь, это не к спеху. Но спасибо. Эй, спасибо за все. Прочитай выше. Не хочу. Не говорил ты такого, что будет хард. Так, на каком уровне сложности проходите? Средний уровень сложности уже говорили. Да, Ура, на- победа. На среднем уровне сложности. Вы набрали денег на оплату отцовского долга. Отдайте их сестре, окей. А можно новую машину? Вместо оплаты долгов машину купить решил. Блять. Wanted. Нельзя в эту машину садиться. Нельзя. Абсолютно нельзя никак садиться, потому что она в розыске. Вот, нужно... Слушай, интересно, а тут есть какие-нибудь плюшки? Я не знаю, что-нибудь это такое. Какие-нибудь Решил пасхалочки? еще и бахнуть. Ну я так задумал, мало ли, может, какие-то пасхалки тут есть, но нет, ни хера. Я видос смотрел, я помню, я с него ржал. Короче, чувак искал в нескольких видосах, он искал призраков в Мафии 2, Ничего, я в нашел. том числе и призрака Томми Анджела, и он яро доказывал, что типа там какие-то мистические места. И в одном из видосов он очень долбоебическим образом доказывал, что дом, вокруг ты, которого бегаешь, это, короче, реально существующий дом с привидениями, блядь. И, типа, вокруг него, когда ходишь, там постоянно какие-то странные звуки, блядь. Такой еблан. Ты решил самоубиться? Нет. О! Я плакат нашел. Байус Маршалс Wanted розыск места Аптаун. Кто это? Томас Лапота. Ака Фатлип. А кафаклип? Форбург Лэри какой-то, хуй знает. Видимо, какой-то настоящий, да, наверное? Ну, это разработчик игры. А. Блядь, я, короче, какую-то хуйню сделал опять. Просто сотворил неистовое дерьмище. Так, пришлось 5 раз Макасина с того света возвращать, но все же он выжил. Не едь на ней, бери лучше другую. Красавчик, пойду чайку попью. Видишь, помогло пожелания мои. По-любому. Да, ну сейчас мы какой-нибудь транспорт себе угоним.
А вот Рома Ковалев пишет, что тоже видел этого парня с привидениями. Такой ретард. Я так угорал с ним. О, слушай, я могу такси взять? Такси... А, нет, это мусор. Садись на ту машину, давай приключения на жопу. Вон там какая-то тачка стоит, сейчас мы его гоним. Это что за товарищ? Разработчики мафии, зэки. Ну не зэки, а как преступники, типа вне закона. Но там у некоторых реально такие лица, что, блядь, ну на улице с такими встречаться не хотелось бы. Так, надо угнать какую-нибудь тачанку. А, слушай, тут можно разбить стекло, а можно угнать просто. Вот так вот. Да. Паш, тут прям вот знакомая ситуация насчет того плаката. Пишут, он директор, который не выплатил заработную плату, теперь его ищут. Да, очень, очень жизненно. Еще не ищете никого? Нет, еще. Хотя, да Килами и вилами. что с этими людьми? Как они едут вообще? Ну, по-моему, очень реалистично. Просто взял и как бы впилился. Ну и похеру то, что я на встречку выехал. Так, а далеко ехать? А, не особо. Тут по прямой, 2 локтя по карте. Насколько я понимаю, у меня интернет глючит. Ну, потому что у меня иногда, знаешь, так, ну, то ли рвовосишь, то ли совсем прям пропадаешь. Я не знаю. Может быть, ну, стрим-то идет, значит, все в порядке. Стрим идет без буферизации. Значит, все в порядке. Так, а чё? Так, вы уже отработали у Дерека в доках? Это был на первом стриме. Да, это было на первом стриме. По Ты мафии, обидел разработчиков, они будут плакать. по мафии это второй, это это. у нас уже второй стрим. Мафия 2, стрим номер 2. Да. Разработчики будут плакать, как в том видосе, где бабуля рассказывала, это типа музыка сатаны. Мне от нее хочется плакать. Такой там. С утра вышла черепаха. Не, это другой видос, Ну, но тот я тоже помню. Это просто в одну тему. Да, с утра из меня вышла черепаха. Заряжаем чай через стрим. Блин, а ведь раньше же реально заряжали воду от телевизора там, когда какой-то проповедник был ёбнутый. Спасибо, Вита. Спасибо. Мы тоже так делаем. Будем заряжать чай. Не бойся, я что-нибудь придумаю. И в МММ вкладывались. Береги себя. Глупые раньше люди были. Так, отдал бабло, 2 штуки баксов, отправляйтесь домой. А где вообще задачи посмотреть? Escape нажимаешь. У меня одна только задача, отправляйтесь домой. Домой. Мне кот мешает, орёт собака. Это кот или собака? Кот Это орёт, пёс. собака. Он так и орёт, собака! Или как собака. Я бы херил, если бы мой кот орал, собака! Ой, Знаешь, так его кормишь, короче, это полпакетика ему вываливаешь, он так на тебя смотрит, мало собака. может. Заряжать телефон водой. Я уже один свой зарядил водой, блядь, пришлось новый покупать. Слушай, а Причем почему, его дважды. почему Виталик не может на ходу выходить из машины? Наверное, жить хочет. Ну, в GTA это можно. Но в GTA люди жить не очень хотят. Я говорю, в GTA можно с миниганом выйти на улицу и расстреливать прохожих. Просто двери открытые оставляем, да? А чё, все равно не наша. Пивка на сон грядущий. Конечно, по традиции. Взять еду, так, все. Лечь спать. Глава 6. Нынче. Хорошо проведенное время. Я собака, ты собака. Маленький Талик, 26 февраля 1945 года. Рома Ковалев, арест через А. Значит, по идее, мы... И, наверное, тоже через А. Значит, Джо Adventure скоро будет, что ли? Да, Раз- вот- часочек Джо Адвенсера. Значит, вот за ним эти, как они, агент. А, да, вот он, агенты. Федеральный талон, бензин, проедемте к Санаме. Товарищ Виталий А Скалкин. хуй вам.
Жалко, нельзя сбежать. Меня опознали. Да не у ареста, а арест. Ну я ж учу, арест, арестованный, арестант, арахис. Я в туалете утопил нечаянно, но он работает. Я бы по нему больше не разговаривал. Ты нашел мне адвоката на деньги Клемента. Генри Я- нашел я дважды в адвоката ванной на топил. деньги Клемента. Я... Так, по уши в дерьме. Лукнохуже федералы знали о других моих художествах. Но они пока не знают. Сейчас его на сколько-то осудят, да, там? На какое-то время. А, ну да, он садится в 45-м, выходит лет через 20, наверное, да? Ну, там, по-моему, на 10 лет его посадили. Ну там, короче, по-моему, наступает уже, ну, грубо говоря, 60-е, там, да, все меняется, там машины другие уже, там, это, ну, люди одеты. Девушки более шалапистые. Да, там где-то 50-е, может быть, ну, ближе к 60-м, наверное, что-то такое. Такие, как, короче, хиппи наступают, времена хиппи. Нам предоставят номер суперлюкс в тюрьме. А, я помню, сейчас тут, по-моему, сразу с ирландцем, да, каким-то махаться надо. Да. Но у нас хотя бы масть козырная, мы как бы воры. Воры в тюрьме самые выгодные масти. Хотя на нас жмурят, так что ну такое. Сейчас ребята будут покушаться на нашу, точнее, на анальную девственность Нашу жопу. Виталия. А откуда ты знаешь, что там девственность? Ну да, нам этого не показывали. так что хер его знает. Воры, убийцы, педофилы, все они здесь. Худшие из худших. Не, ну вообще воров с педофилами сажать, ну тут понятно, кто кровосучный. А, вот, тут от первого лица, знаешь, это мне напоминает, как этот, Ричарда Би Ридика, арестанта порядочного. Там тоже идешь такой, в Батчер Бэй. Вот, тоже идешь такой по сторонам, оглядываешься. Всякие негрилы. С одной стороны китайцы отдельно, с другой стороны отдельно негрилы. Что за ужас? Расизм. Там, небось, где-нибудь мексиканцы какие-нибудь еще тусуются. Тут ты знаешь про воров, про то, что у воров самая козырная масть. Но это ж очевидно. Это все знают. А вот педофилы, наоборот, их сразу сучат. Говорит, я не могу. Проходи, блядь. В смысле не можешь, блядь. Вазелином намажь, и все ты сможешь. Могу? Виталик будет драться со всеми подряд. Ну да. Ну, Да, там Виталик жопу не продаст. что-то типа бойцовского тюремного клуба. А, по яйцам. Да, смотри, белый VR отдельно, было бы ни- круто негры еще играть. отдельно, желтый отдельно. Китайцы. Ну во дворе они потом все вместе будут. Двигай, говорит. Окей. В VR бы еще играть было бы круто, но мне кажется, игра не поддерживает VR. Конечно, не поддерживает, потому что VR вышел позже, чем эта игра, и здесь вид от третьего лица. А, в каком году Мафия 2 вышла? В 2008, да? 2007? 10-й. 10? А, значит позже, да, чем GTA 4. Четвертый это вышло в каком? В 8 году? Я не помню, мне казалось, что в 11-м. Не-не-не. Нормальные люди на свободе. Как его зовут? Играет Павел, а я Иван. Я ваш хозяин. Главный герой Виталия Скалкин. Но это пока что. Сейчас мы сменим главного героя на Барбариску. Да. Вас прислали на перевоспитание. Толстенький Гитлер на наших экранах. Вы будете драить мои поли. Кто не будет драить, тот еврей. Построились в шеренгу и за мной. Сколько вам Построили лет? шеренгу и за мной. Так, я понимаю... ну сейчас пока нас это обревают. Будете прям как милашки. А ведь были такие роскошные космы. Правда, как-то непонятно, он бреет, вроде бреет, а вроде и не бреет. Я хочу научиться драться как Вита, бля. Так, тут где-то должно пройти сохранение, и мы пойдем играть за Джо. Ну да, сейчас во дворе заспавнишься, по-моему, и тогда за Джо можешь играть. Идите по коридору, делайте все, что скажет охрана. Не хочу. Хочу обратно.
Где мой тихий час, бля? Открыты элементы графики. Проверьте в главном меню. Сейчас проверим. Так ты, по идее, уже можешь сейчас переходить на это. Так сохранение вроде не прошло уже. Прошло. Я не видел, чтобы это было. Бляха. Элитная стрижка только для истинных мужиков. Можно мне сюда? Пытаешься меня достать? Дашь палку подержать? Дай за палку подержаться. Не, за палку он может дать подержаться еще. Ой, не грила. Здорово, Маугли. Можно мне сюда? Не, я хочу туда. Хочешь со всеми мусорами потолкаться? Да. А чё он мне ничего не сделает же, да? Он заскриптован, просто меня отпихивает, по-моему. Ну да. В 4 GTA пробовали сделать первое лицо, недоработка была страшная, когда смотрел чисто под себя, видел то ли челюсть свою изнутри, то ли всю голову. Это, по-моему, мод был, да, для 4 GTA, какой-то фанатский, да, от первого лица. Я мод видел, но, судя по всему, была и оригинальная такая затея. Но ее не успели реализовать и реализовали только в GTA 5. Ну вот в GTA 5, кстати, вот сейчас делают РП сервера. Когда сделают РП сервера, я бы с удовольствием поиграл. От первого лица постоянно, по-моему, это было бы очень клево. Поиграли в Sniper Elite 3, я играл в Sniper Elite 2. Я не играл ни в один Вот он мой Sniper дом Elite. на следующий. Вот он мой дом на следующие 10 лет. Да, на 10 лет его все-таки посадили. Boom Beach, я был Но, снова по-моему, прав. по-моему, его чуть раньше, там, на пару лет выпустят, мне кажется. Да. 3 дня спустя. Я думаю, теперь ты уже можешь переключаться Ну да, на жал. теперь... Ну сейчас заставочка пройдет, и переключимся тогда на Джо и узнаем, что же он делал в то время, пока Вита сидел, Виталий. Все, да, сохранение прошло, свяжите у Галанта, и мы выходим в главное меню. Вот, смотри, доп. Материалы нам какие-то открыли. Девушка, девушка, девушка. Где игру можно взять? В Стиме, В насколько я Steam, понимаю. да, игру можно. В отличие от первой мафии, да, вот, игру можно купить в Стиме. Первую мафию купить нельзя. Нигде совершенно. Даже на официальном сайте 2K, собственно, они ее выпилили. Вот, как бы. То есть, игры Лучше типа третью нет, выпилили. Так, вот она, да, вот картинки нам, элемент графики. Открытые. Чтобы открыть девушек пинап, необходимо пройти игру на высоком уровне сложности. В Sniper Elite 3 есть зомби, Так, да. про Joy's Adventure, да, я так понимаю, DLC. Да. Так, на среднем уровне, как обычно. Свидетель. Это вот, я так понимаю, суд, да? Вот, над Виталием. Суд еще как суд. Опять шлюхастая баба. С квадратненькими сиськами. И не менее квадратненькой задницей. Что за черт? Да, Мафия 3 пародия на GTA 5. вот как раз то, что мы в оригинальной сюжетной линии сейчас видели. То, что Это Джо. Виталия повязали. Мать. Я дома. Слушай, Вита взяли. Я потому... Я думаю, правильно, да, мы сделали то, что начали вот так вот сюжет по хронологии. можно. Я думаю, вполне. Кто это был? Я только не помню, сколько по времени он проходится, но от стрима у нас осталось часик, насколько я понимаю. Вот, и не знаю, пройдем мы его или нет. Я не знаю, ну, ребята в чате, кто играл, напишите, сколько по времени Joy Adventure проходится. Пишут, что платная игра, но спасибо, посмотрю сейчас. Ну, конечно. Конечно, платная. Все хотят кушать. Так, Но эта игра действительно стоит денег. да. И у меня вопрос еще по следующему.
Так, а тут один только, да? Ну, у Костюм? него, да, 2 костюма всего у него. Один. Повседневный Ну, костюм и плащ. и это и всё. да. У него ж потом еще рубашечка будет, но А. сейчас только одна. Зима все-таки. Ну да. Здорово, баба. Старая баба. Вопрос по следующим двум DLC. Там что-то про Джойс, что-то там. Джойс Вендетта и еще что-то там про этого Джойса. Но это аркадная херня. Вот, а она вообще как-нибудь связана с Нет, никак. сюжетной линией вот этого Барбариса и Виталия? Нет, абсолютно. Там вообще нет сюжета. Минимум часов 6 уйдет на допку. Ёб твою мать. Офигеть. Значит, оригинальный сюжет будет чуть позже, пока мы не пройдем. Да, пройдем Джо Адвенчерс и потом вернемся к нашему Виталию Скалкину, который к тому времени уже освоится в тюрьме. Да. Я... Пишут меньше, но зная то, как мы проходим игры, собственно. Меня как бы... Да. Бери военную со звездочкой. Ну я уже Вот. взял другую. Я взял большую и мощную. Там за Джо будет в конце миссия настройки. Это в том дополнении, и что, и все дополнение проходить только ради одной миссии с Джо. В эту вот аркадную вот эту херню. Серьезно? Ну, Это типа полноценная сюжетная линия, в которой участвует Джо Барбара. Это вот эта вот полноценная Да. сюжетная линия Джо Барбара. А там еще 2 DLC-шки за Хитмана. за лысого, да, какого-то товарища, непонятно. Я включил, и там что-то игра сразу тебя бросает в какие-то невероятные щи, то есть ты начинаешь первую миссию, в тебя все стреляют, тебе нужно куда-то ехать, тебе дают какие-то очки, тебе за дрифт дают очки, тебе за все, сука, дают очки. Да, и нету никакого разделения между миссиями там. Так, у вас есть ВК? Конечно, у нас есть ВК, ссылочка под плеером, о чем я и говорил, что стоит подписаться на YouTube, на Good Game, на Контакт, на Твичик, везде стоит подписаться. Ссылочки все под плеером есть внизу, там чуть-чуть ниже. Да-да-да. Подписывайтесь, вступайте, господа. Не дайте свидетелю уйти. Тут на меня какой-то другой хер напал. Нежный какой, уж и побить нельзя. Просто. Хитман это так себе просто шестерка. Но он там вообще. Этот лысый товарищ помощник Дерека. У меня вопрос в другом. Кто на меня напал? Это просто прохожий. И я завалил миссию просто из-за этого хера. Понимаешь? Почему? Слава богу, блядь, слава Бахусу, то, что сейчас он не загрузился как бы вместе с этим. А что нужно сделать? Не дать свидетелю уйти. А как? Если я с машины, я не могу стрелять. Ну, столкнуть его просто. Вопрос, как выключить радио еще. Мафия первая часть на диске была. Мафию первую часть мы уже прошли на стриме. Да. Ебать, ты ему уйти не дал. Не дал. Ему и КамАЗ не дал, и ты ему в жопу дал. Я не знаю, это скрипт был, то, что КамАЗ выезжал, или это просто игра так сложилась? Я уже Нет, это скрипт. Стэн копом донес. Не я, честное слово. Что это было? Ладно, допустим, я Чё? поверю. Ты микрофон уронил? Не, чай поставил. И пошел А. сразу на станцию. Там на Биркленд идет поезд 5 и не вернется до самого Нажал суда. сразу на станцию, расскажешь, что будет, если ты наврал. Окей. Да, наверное, все-таки это заскриптованное все дело было. Так, поезжайте на вокзал. Поезжайте на вокзал, окей. А тут есть вокзал где-то? Конечно. Мы Лео Галант куда будем возить? Не помню. На Аэропорт? вокзал. Я думал, в аэропорт. Нет, аэропорта здесь как раз нет. Я не помню просто.
Вот, давно все-таки. Ну, вот второй раз я ее где-то в 2014 году, наверное, перепроходил. Что-то 3 года назад, и что-то не особо помню. Как бы, Джо насилует предателя. Но это не предатель, это стукач был. Он никого не предавал. Мы его немножко, вообще не знаем. немножечко. Так, 140 километров в час может ехать данный аппарат. Неплохая тачка. Едем отдыхать на Гавайи. На это, на поезде, блядь. Да. На поезде до Гавайи. На остров, блядь. Охуительная возможность. Не нарушай ПДД. Так я Мы нормально, тогда эту игру пройдем за 800 стримов, наверное. если не буду нарушать. А так я и так вроде более-менее. Нет, иногда по встречке, там, по тротуарам, по мосту хуярил разочек. Я водитель от бога. Чё? Да-да, у тебя свои правила. Ну. Так что все нормально. Все хорошо. Да, чё вы волнуетесь? Почему бы и нет? Почему бы не поехать на Гавайи на поезде? Ну, потонем где-нибудь. Поставь Риверсайд. реалистичное вождение, так интереснее будет. Я вообще тогда никуда не доеду. Если поставлю реалистичное вождение. Вот правда, я тогда, наверное, дальше 2 кварталов никуда не укачу, блядь. Вот. Тут, да, хотя бы. Ну, в первой мафии, по-моему, нельзя было, да, что-то выбирать такое. Вот, потому что там и так, как бы, ощущалось все это дело. То, что, да, там действительно машины, ну, старые машины, тяжелые. Ну, здесь это тоже ощущается. Ну, вообще, да, но не так. Ну, я так думаю, если реалистично все-таки поставить, то будет, наверное, так же ощущаться. Да. Во второй части можно такое поставить, я не помню. Можно. Во второй можно. Так, выбить информацию из второго свидетеля. Он сейчас тоже, по-моему, убегать будет. Да. Собака. Страшно. Помню, что в третьей части есть тоже какой-то режим. В третьей не знаю, и я так думаю, мы не узнаем. Потому что. Это останется за пределами нашего понимания. А в него стрелять нельзя, да? Тебе его нужно будет догнать по скрипту. То есть не пострелять. Не пострелять. А если в ногу? А куда он делся? Тоже не надо. В вагон спрятался, Вадим. Да. Так, а если в ногу? Ой, попал в голову. Ай, хорош. Это ж надо. Я случайно! Я не хотел. Все, ты меня достал. Ну, прямо Я только в ногу хотел пульнуть. Вот. Но получилось в бубен. Блять, то специально так не может, то случайно, ё. О, опять шлюховатые бабы ходят. Ну еще не настолько, конечно. Да. Сейчас на улицу выйдет, там вообще. Но они все одинаковые тут, вот эти все шлюхинцы. Да я недавно по работе ходил по улицам и тоже, знаешь, одинаковые какие-то идут. Заскриптованные модельки, блядь. Да. Сами не знают, куда идут ведь. Не, ну А конечно, почему- тупости слушай, людской а- иногда только дивишься. А почему он тот перепрыгивает, этот свидетель, ну, через расстояние между платформами, вот, а Джо просто бежит. Он нихуя не перепрыгивает. Джо ленивый, Джо жирный. Бля, ну может похудеет сейчас. Сейчас ты за него поиграешь пару стримов, он будет спортсмен. И Вита вернется, не узнает. О, опять скриптик. Да, его сейчас вообще Догнал. машина ёбнет. Догнал. А теперь слушай внимательно, Стэн. Сегодня увидишь Догнал. город. Ты ему так вовремя въебало дал, как раз какой-то звук был страшный. Ладно, но это ничего не изменит. Это еще Красава вообще, а если в ногу попал в голову? Я говорю, он специально так не может, а случайно просто одним патроном. Хуякс. Есть еще один. Он знает очень много, не только про ограбление УРЦ. Прокурор сказал, он
всех Так, удобно. что у него есть еще один? А, и, короче, еще к одному какому-то Всю свидетелю, вашу блядь. шарашку пересажает. Они все говорят, я не я, корова не моя, иди к другому. Твоя принцесса в другом замке. А Ой, этот им говорит, моя принцесса уже, блядь, зэк. Его где-то охраняют копы. блин, вот Видно, я не настолько что маг. спрашивает с миссии перезапускался, если он все равно пристрелить его хочет. Давай, давай. А то опоздаешь. Ты сначала узнал информацию, потом убил. Так, а куда дальше-то? Позвоните Луке. Окей. Такой умный, блядь, стреляет в машину. А если рикошет тебе в ногу отскочит? Во, это моя, по-моему, тачка стоит, да? Кто же ее сюда вежливо так пригнал? Кто-то припарковал так очень предусмотрительно. Так, а где этот телефонный банкомат? А вот он. Банкомат, телефон? Ну, а автомат. в смысле. Так, дай-ка мне позвонить. Аппарат. Не задерживай. Дай-ка мне позвонить, товарищ. Дело срочное, извините. Ой, бабу толкнул. А через несколько лет они поженились. Так, где там мусора? Я не хочу. Джо водит вокруг пальца. Ладно, всем пока, я спать. Спокойной ночи, Блади, заходи еще. Надеюсь, ты подписался и поставил колокольчик, там лайк. Все дела. Сейчас со мной баба, что ли, будет махаться? Или что? А, нет, все этот товарищ, блядь, да как он затрахал меня уже? В ушанке. Ты ему договорить не дал. А там уже в аппарат, по-моему, кто-то другой встал. Что там опять? Алло? Не-не-не. Во-во-во! Мусора, мусора, мусора! Давай, бей меня. Давайте, давайте его, арестовывайте. Он опасен для общества. Опасный тип. О, шлюшка. Здорово. Так, давай. Хватит занимать мой банкомат. Джо вообще пидор в начале игры подставил Вита на бриллианты из-за его работы с Генри. Вита посадили. Ну, Джо он такой глуповатый парень. Так, моя будка. Не пущу, блядь. Эй, вы, а ну прекрати! Все. Отбил! Отбил, блядь. От двух мужиков. Да. Лука Бехтона Это Джо. звонит. Позови Луку. Таки Луке. Почему он перестал тебя бить? А там человек мусора, по-моему, подошел. Где он там, блядь? А, новый А, супергерой. да, человек мусор, смотри, он со стволом там шастает. Да, Он, там два даже таких человека. Пытается задержать там кого-то. так мы и выявили мафию. Смотри, все такие это. Да, понял. Наркоманы. От Вита что-нибудь слышно? Ходят такие Ходят. все скукоженные. Ломка у А, всех. почему мусор сел, один сел в машину свою мусорскую, а второй сел к какой-то бабе и уехал? Он нашел свое счастье. О, слушай, чемодан, можно это? Драка за телефон. Теперь за чемодан. Перейти по кромсал, чтобы будку получить. Мне позвонить-то надо было как-то. Вот, а куда теперь? Найдите детективов рядом с полицейским участком. А где полицейский участок? А, все. Еще и Джо за счет этих бриллиантов набил себе пузо. Какие Пару бриллианты? килограмм. И из-за этого тупел дико. Да не, он и был глуповатым таким пареньком. Я еще не дошел ни до каких бриллиантов. Было в начале игры, ты что? А, да. Я же забыл. Блять, зима это круто, на самом деле, очень прикольно. Но только в играх. А в реале жопу морозить никто не любит. Матрил Гло какой-то. Так, Little Italy, Riverside, это понятно. Нам куда надо? А, нам нужно найти детективов. Детектив. Да, детективов. Дефективов. Так. Ну, вообще далеко ехать? Ну,
не особо. Не, не очень. Да, через мост. Не особо далеко. Так, кто быстрее? Гонки, блядь. А, у меня еще ограничитель стоит. Но ты все равно быстрее Блядь. оказался. Ну что за пиздец? Творится. Сколько там говорили часов уйдет на прохождение? Давайте ставки делать. Так, радио выключить нафиг. В третьей мафии есть в заставке настоящее видео про Кеннеди и Даллас. То самое замечательное видео, где это... Бум, хедшот. Да вряд ли. Почему? Хотя хрен его знает, я не знаю. Молодец. Я не Ну играл в да, Мафию так. 3, в принципе, наверное, даже не собираюсь. Это ж Empire Bay, вшивая пародия на Нью-Йорк, ох, ёбана GTA. Так это мафия, во-первых, во-вторых, Empire Bay разве пародия на Нью-Йорк? Empire Bay, по-моему, вообще какой-то отдельно такой вымышленный, отдельно вымышленный город. Вот именно, я чуть никогда не слышал, чтобы это была пародия на Нью-Йорк. А вот в GTA 4 была пародия на Нью-Йорк. Скукоженная какая-то. Мне понравился ваш канал, и я подписался, поставил лайк и поставил колокольчик. Вот, Богдан Дублий, тоже красавчик, молодец. Молодец, да, спасибо. Спасибо вам большое. Плюс 15 лет жизни. Так. Я проехал тоннель, я не убился. Это уже здорово, это большое достижение. Ну, Ачивка- можешь по этому поводу выпить чаю с Да, гордым лицом. Ачивка unlocked. Блин, я помню еще, когда он себе дом приобретет, тоже где-то тут под мостом я шастал в одних трусах причем. А это там по квесту нужно будет в трусах шастать. Ну да, там тебя это, как его, грабят, и поджигают вот эти ирландцы, что ли, какие-то вот. И там приходится убегать в одних труселях. Вот, что Так. детективами надо завалить. Различные игры и всякое. Смотри, как Просто припарковался-то. Различные игры и всякое. Передаю тебе привет, желаю тоже успехов. Если ты подписался, поставил лайк, нажал на колокольчик. Лучи Так, добра- когда ему голову добра. отстрелили, и он лежал дома, в телеке крутили видео про Кеннеди. Но мы не играли в третью мафию. Да-да-да. Эй, знаешь что? Может быть, тебе повезет Так вот, тут и можно... подняться в вагон бандитов. Вы слишком близко. Слушай, а он только бегать может? Как ходить? На Ctrl, на S нет. Нет. Слушайте, какого хера? Какого хера они в машину сели? Так он там стоит тоже припаркованная машина еще. Так, срочно. Срочно за ними. Именно GTA. Почему GTA? Да потому что в GTA тоже вшивые пародии на города, кроме GTA Лондон 1969. Вот GTA London. Ну это вообще по своей сути, по-моему, вот эти вот GTA London, там 69-й, еще какой-то GTA London. По сути, это просто большой мод к первой GTA. Так. Да. Все GTA оригинальные были только про американские города. И, собственно, Не, ну это и это- есть сатирический взгляд на Америку. Не, ну это вообще как бы официальное, вот эти вот GTA London, но просто оно как бы вид как, блять, просто выглядит как большой DLC такой. Ето победа, он прошел мост. О май гад. Дом сожгут, твари. На кап сходить, говорят. Да-да-да, я уже вспомнил, то, что ходить на капс. За мной мусора гонится. А ты гонишься за детективами. Да, я гонюсь за дефективами, а за мной мусора гонится. А за мусорами кто? Феминистки? А за феминистками здравый смысл. И в поиск. Все никак догнать не могут. Интересно, они долго будут так за мной гоняться?
Ну, сара будут за тобой долго гоняться, или ты будешь долго гоняться за Ди- дефективами? Дефективы просто впилились в эти, в ребят. Ты видел, там тачка стояла просто. Ну, у меня отставание, но я сейчас увижу. Я просто на ютубе смотрю, А. потому что в основном чатик на ютубе видит. А, понял, во что они врезались. Да-да-да. Хуя они тут ДТП устроили. Мне надо их как-то догнать и как-то еще от мусоров отвязаться. В чем дело? Это аддон GTA 2, вообще около GTA 2 было много шумихи, плохая графика, фильм по ней, аддоны, управление. Поиграем в Мафию 2. У Мафии 2 такой шумихи не было. Просто было куча негодования, почему она вышла не такой, какая должна была выйти. Слушай, а где мы едем-то так вот? Я что-то... Тут не был даже ни разу. Да ладно. Да. Не, ну тут конечно, в карта. этом дополнении здесь добавленная карта, да. Новые локации будут. О, и от меня мусора отстали. Так, а чё, они меня увидели или что? Или мне за ними просто надо? Они просто сюда едут, ты едешь просто за ними. А, все, я понял, куда они поехали, по всей видимости, потому что мне вот карта показала. То есть, Если я не ошибаюсь, тут сейчас будет очень жесткий потом проезд. что тут вообще еще есть-то? А ты, получается, не проходил это, да? Не-не-не, DLC я не проходил. Ой, тут сейчас заебешься. Я уже заебался ехать по этому дерьму. О, слушайте, а красиво так вот. Вон там вот это вот. Водичка там, да, лесочек. Такой вот. Прикольненько. Там город А где-то. гоночку по льдам не хочешь? А я не знаю, смогу ли. Он даже плавать не умеет. Вот в чем Вот дело. именно. Я уже в том стриме пытался поплавать. Вот я Скорее просто- негодование было около Мафии 3, ибо там вышел реальный шлак, но хотя бы играбельно, в отличие от Fallout 4. Ну я вообще Fallout не любитель, но Мафия 3 это вообще параш. О, а что делать-то? Ворота за... Найдите другой путь внутрь, окей. Ну я же говорю, по льдам гонять. А я не проеду даже. Придется пешочком. Проедешь. Придется пешочком. Физкульт, привет для Джо. Ага. Goddammit. Лодки какие-то. Не, прикольненько с вами. Водичка тут такая. Колышется. Прикольненько. Блять. А? Да, я смотрел просто, как ты на машине пытался проехать. Не, ну мало ли получилось бы. Все, я, видимо, дошел, куда мне надо было дойти. Да. Тут, видимо, стреляться надо, да? Да. И А потом так- погоня. А по стелсу нельзя? Нет. Тебе нужно будет сейчас быстренько гнаться за ними. А это вот этот, как его, жирный мусор, который повязал Скалкина Виталия, да? Да-да-да. Они Осторожнее, оба там были. Выстрелы спугнут свидетеля. Я понимаю то, что выстрелы спугнут свидетеля, поэтому сейчас по стелсику. Эх, стелс-мастер Павел. Поэтому прям вообще так. Стелсим немножко в буране. Здесь, по-моему, побег будет в любом случае по скриптам. По скриптам-то по скриптам, но пока мы идем ровненько. Пока прям вот так вот. Тихо-тихо. Тише-мыша. Барбарис на крыше. Ну, пока не на крыше. Тут товарищ его еще один. У него можно... Блин, Он меня даже не увидел, блядь. Слушай, а у него... как? А, вон у него Томпсон. Что? Свидетель сбежал? Какого хера? Пурум-пурум-пум.
Я что-то не понял. Я вот что-то совсем не понял, как это произошло, как я убился. Поскользнулся, еблан. Подскользнулся, да. Подскользнулся, упал, очнулся, гипс, блядь. Да уже не очнулся. Замерз насмерть. Пипец, блядь. Что с этой игрой? Он его пытался выпихнуть в воду, что ли, или что? Может быть. Я сейчас вот вообще не понял, что за номер исполнил Джо. Проверил. Живой мужик вообще. Нормально. Он ему свернул эту, как его, шляпу. Он ему свернул шляпу. Это смертельно, блядь. Помните, не нужно всех гасить, а нужно гнаться за этим. Ну там, ну я просто хочу Эд Томпсона приобрести себе. Ну ладно, раз уж Томпсона. Вот, Томпсона святое. потихонечку по стелсику, да? Так, тут где эти товарищи-то, блядь? Что-то я не вижу. Блядь, они там вдвоем стоят. Педики, что ли? Тут надо как-то пробраться. Блядь, а как пробраться-то? Да и с Томпсона очередью. Так, тогда свидетель сбежит. А ты в погоню? Вот они там вдвоем стоят. Я не знаю, может быть, можно как-то обойти все это дело. Как ты думаешь? Я думаю, что нужно из Томпсона давать и гнаться за ним. Я хочу постараться как-нибудь по-тихому. А у меня, естественно, ни гранат, ничего вообще нету, да? Ну, конечно. Так, а через забор там, если перебраться, попробовать? Не получится, да? Не, в леса тебе уходить не нужно. Так, значит, как-то нужно тут все это дело сделать. Как-то вот пройти мимо них. Так, может быть, как-то на ящике можно забраться. Да. Похоже, у кого-то будет секс у этих педиков. По ящикам около лодки, говорят. Да. Я уже понял. Я надеюсь, тут коробки всякие не сбрасываются, когда я мимо прохожу. Думаю, было бы забавно ящиками их ёбнуть. И типа несчастный случай. Я надеюсь, я не упаду еще. Это тоже было бы забавно. Так. Куда мне? Да, кстати, ты мне 20-ку И в эту сторону. Блять, там чувак идет. Шухер, блядь. Так, Почему мы шепчем? стелс же. А, ну да, даже слышал, точно. Бесшумное убийство. В тени, потихонечку. Ассасин, бля. Ассасин Джо. Ассасинс. Жирный такой. Жирноватый ассасин. Так, и что делать? Ну, стелс наебнулся. Да, стелс наебнулся, и как бы я еще не наебнулся. Блять. С этими словами погиб. Я какую-то хуйню сотворил просто. Это странно, как Джонни сломал доски, пока по ним ходил. Фантастик.
Так он научился в школе ассасинов. Блять, короче, все зафейлил. Бурам, бурам, бурам. Просто все, блять. Почему пойду просто, не знаю, пройти там как-то залезть и все. К слову, без 15,8 мы же 8 заканчиваем, да? Ну да, ну надо сейчас постараться. Если сейчас не пройду, то закончим и тогда на следующий стрим уже. Окей. Так, мне нужен Томпсон. Зачем? Срочно. Подобрать. Взять, взять, взять. Взять, сука, взять. Так, отлично. Так. Все, на этот раз я запомнил, куда идти. Потихонечку по ящикам, по ящикам. Пока никто не видит. Трин-тин-тин. Вот главное в конце не зафейлить, да, потому что там куча чуваков всяких стоит. Так, я снова тут. Что-то не спится. Привет, Юра Крем. Да, здорово, здорово. Акка Блади. Почему ты пишешь Блуди, когда, типа, Блад читается как... Ну, Блад, кровь имею в виду. Так, У тебя же потихонечку. какой-то там кровавый, по-моему, никто. Ить. Ить. Так, а в какую мне сторону? Сюда. В школе жирных ассасинов. Школа жирных ассасинов? Да. Да. Заметно. Так, сейчас тут чувак подойдет, отвернется, мы его быстренько аннигилируем. И, собственно, пойдем дальше. К слову, для подписчиков нашей группы ВКонтакте, для тех, вот, кому еще захочется посмотреть что-то от нас после окончания этого стрима, я хочу порекомендовать мой вчерашний стрим по цивилизации 6, точнее по 5, но указан он как 6, это долгая история. Но там мы аннигилировали, отстрапонили, я не знаю, что еще сделали, всю гражданскую войну в США. И я думаю, что когда мы еще поиграем в цивилизацию 5, мы пройдем какую-нибудь другую кампанию. Но это было весело, и в особенности хочу еще сказать Махмуду спасибо, если он будет смотреть запись этого стрима. Он мне вел забавную такую летопись моих Бля! действий. Сука, я зафейлил опять всю говно. Сука! Сука, я вместо бесшумного убийства рукопашный бой, блядь, сделал. Хуя ты ему толчок дал. Так интересно, что... так интересно смотреть, что не пишу в чат. Ну, это тоже неплохо. Так, ладно. Игроман 1, привет, нам пишет привет тебе, Игроман. Здорово, здорово. Так, еще попыточка. Давай еще попыточку. Ты был близок. Да, к слову, 3 часа практически стрим идет, он подходит уже к своему логическому концу, вот, но я хочу все-таки пройти эту миссию. Азарт. Да, я, блядь, практически, блядь, уже прошел. Вот, но, собственно, опять все зафейлил, как обычно. Да и ладно. Что, могу поплавать? Нет, он в воду не хочет, понимаешь? Он слишком жирный, чтобы плавать в ледяной воде. Я, говорит, слишком толстый для этого дерьма. Так, взять Томпсон на всякий случай. Потихонечку. Опять потихонечку. Я уже, блядь, сука, запомнился. Наизусть, блядь. Как тут ходить, кто как стоит, кто куда идет, блядь. А мне свидетелей что надо? Просто это тоже завалить, да? Или что, я что-то это упустил? По-моему, да. Просто Просто его ёбнуть. я просто упустил этот момент. Но по основному сюжету мы уже все равно знаем, что несмотря на то, что свидетеля не будет, все равно нашего Виталика посадят. Ну да. Но в любом случае, ну Виталик-то выйдет, по-моему, даже раньше, чем через 10 лет. Выйти-то выйдет. Но его жопа уже не станет прежней.
О, тихо, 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 тихо. Да, кстати, ты мне 20-ку должен. Тебя с собой? О, все, в тень вошел. Да ты в прошлый раз... Ассасин Джо, блядь. Всем выйти из сумрака. Так, слыша и видя, как эта жирная волосатая жопа трясется при испаночках. Это. Когда он в клубе будет. Я не знаю, я не играл. Я не проходил это DLC, поэтому... Не-не-не, то в оригинале было. В оригинале? Он, походу, не ассасин, то есть, ну только безымянный палец на месте, может быть, поэтому. Пока я вижу вот это DLC вообще вот впервые. Как тебе первое впечатление? Ну, прикольненько. Даже стелс есть. Не, ну мне после прохождения полностью первой оригинальной части DLC-шки не очень понравилось, но потом, конечно, я распробовал, понравилось. Ну, как... Почему рукопашная атака? Блять! Чё за говно? Надо было, наверное, просто пройти. Я понимаешь, я подхожу, нету бесшумного убийства, только рукопашная атака. Тогда да, стоило просто пройти. А может это и есть как бы тот свидетель, а? Не-не-не. Бля, Так, я все-таки Вита. пройду эту миссию. Вита не был выебан, он выебал выбольщиков. Ну кто его знает, за 6 лет-то, может, вкусы поменялись. Поймал. Рукопашную атаку. Ой, это бесшумное убийство, а то он мне что-то тоже опять выдавал рукопашная атака, блядь. Рукопашный бой. Того стоит просто мимо пройти и все. Ну да, я тоже так думаю. Вот, потому что все-таки сколько ты? 3 попытки? Ёб твою мать! Ну, блядь. И теперь все хуярить будут тебя. Там он вверху таймер, за который ты должен убить свидетелей. Да, еще бы найти этого свидетеля. Ой. Мне отстрелили. Чё-то. Что? Ладно. Сосредоточимся на стелсе. Собрались, все. Готовы. Шумная аннигиляция. Не знаю, его можно куда-нибудь в воду выкинуть? Я не знаю. Убить его без шума. Вот так вот даже можно было. Офигеть. Вот это да. Вот это, блядь, кульбита. Притворимся ящик. 4 попытки, бля, заебал. Бомбит Богдан у нас. Нельзя пройти просто. Нет, нельзя, он же может развернуться. Надеюсь, секс-сцен с Джо не будет, ибо это будет вызывать неудовольствие, отвращение. Рон, а ты представь секс-сцену Вита и Джо. Вот это вот точно. Отвращение и неудовольствие. 2 волосатых мужика, один из них жирный, обливаются маслом, обжимаются. Все, хватит. А то я сейчас опять зафейлю. Все на свете. Сейчас опять дизлайки пойдут, блядь. Я пока могу рассказать забавную басню, вернее быль, о том, как как-то раз Паша и Андрей решили постримить GTA 5. Вот. И уж не помню, кому из них, но в голову взбрело сказать, что, ребята, ставьте больше лайк. Дизлайк. Вот. И потом на все следующие стримы дизлайки не обновлялись. У нас постоянно было под 100 дизлайков. Это было замечательно. Так, надо в сумрак. Срочно. Рома Ковалев пишет, какой же вкусный чай. Особенно, когда представляешь, обжимаешь. Ладно, не буду больше. У меня вот чай зелененький. Очень кошерно, кстати, в такую погоду. А у меня прозрачненький, бутылка, блядь, с водой. Я бы с удовольствием пошел и пожрал, и чаю бы попил. Но я на стриме. Сейчас мы завершим. Я все-таки добью эту миссию, наверное. В смысле, наверное.
я по крайней мере, попытаюсь. Пытаюсь это сделать, и, наверное, все-таки это сделаю. А его точно нельзя завалить. Да хуй с ним, пожалуйста. Не надо. Все, все. Да, все, я проник, просто просочился своим жирноватым ублюдком. Если Вита будет ебаться с Джо, мне кажется, будет разъебана не просто Бля, кровать. погоня? Фу, жуть какая. Почему погоня? Так жить хочется. Чё делать-то? Как быть-то, блядь? Беги, убивай, а мама криминал. Куда бежать-то, блядь? Надо ехать. Ну за ним, да. Блядь, мне нужен ограничитель срочно. Хуя ты по кочкам долбишь. Я без ограничителей не могу ездить просто совершенно. Блять, зачем ты стал втискиваться между тех двух сосен, когда это можно было слева объехать? Я не знаю, так уж исторически вышло. Я не знаю, я правильно вообще поехал-то? Правильно, правильно, по льдам за ним гонись. Вот прям по полоске едь, потому что иначе ты утонешь. У него Да. подергалась юбка. Подпёрлывает. Ну Блядь. ты, кстати, неплохо проехал. Бля, лучше с ограничителем ездить. Мне кажется, я так быстрее доеду. Все по закону. Чем без, потому что без ограничителя что-то меня заносит прям вообще в разные. Я уже думал, во второй раз тоже притискиваться будешь. Так, а Так, чё, гони за гадом. может его скинуть куда-то надо? Или, Так. или это заскриптовано все? Машина развалится, зачем так рулишь? Здесь все заскриптовано. А, то есть до какого-то определенного момента, да, надо за ним ехать? Да, он там на льдах, по-моему, куда-то денется. Слушай, а если его в воду спихнуть? Можешь его в воду спихнуть. Но велика вероятность, что вслед за ним пойдешь ты. Не-не-не, не получается. Видимо, сильный скрипт. Сильный скрипт очень как бы мощно. То есть я его пихаю, машина-то у меня тяжелее, мощнее, блядь. Вот, я его пихаю, один хуй он выруливает. То есть, Но у него машины из Симпсонов, это тоже не говно. собрано из старых советских танков. Да? Но не, Симпсоны, они же не советские. Нет, там машина просто собрана из запчастей старых советских танков. Списано. А. Вполне, вполне. Из старых, которые картонные еще были. Фанерные, то есть. Нет, там каких-то списанных советских танков просто. Ну, короче, это читал где-то. Факты. Симпсоны. Ломай скрипт. Не, есть вещи, которые нельзя ломать. Он неломаемый просто. Слишком сильный. Для того, чтобы его сломать, нужно быть патриархом 7 степени. Так, ну как его завалить-то? блядь? Долго еще? Поехали с ним. Вот я за это еду, вот прям притеревшись к нему. Но может не так близко. Вы все-таки не в самом. Я попытаюсь что-то сделать еще. Ну вот, я не знаю, я убью, а толку что-то вообще нет никакого. О, хотя Я это- вспомнил, он с моста ёбнется. Хотя вот это багажник уже. Не-не-не, смотри, он сейчас самоубийство сделает. Самовыпилится куда-то.
Что он делает? Что-то вообще невнятное, слушай. Давай, урод! Он повернул. Так его завалить надо. Так почему я не могу просто вот так его остановить, выйти и просто пристрелить? Да не, он там потом сам завалится. Он бесконечно съехать будет. Нет, он с моста ёбнется. Да я бы мог его уже пристрелить бы. На самом деле. Ой, карта. Нравится? Крыса! Ну вот, зажал бы его вот так же, и, блядь, просто вышел бы и просто это, пулькнул. О, блядь, дождь пошел. Аллилуйя. До тебя теперь дошел. Да. Ну, посмотрим, сейчас там на улице. Так, пойдёмте. У меня прям хороший такой по крыше долбит такой. Ай, красота. Хоть сейчас иди на улицу. Прохлаждайся. Пожалуй, после стрима так Ой. и сделаю. Ой, что-то меня заносит. Ой, главное не это, не потерять его из виду. А то опять, блядь, все заново, что-то не очень хочется. Ну да, заново очень не хочется. Сбоку, сзади Бартуй. Привет, Валер Андреев и Здорово. Ауян Бекбулат. Бекбулат. Здорово. Здрасте. Ах ты, вставай, урод! Сейчас мы его куда-нибудь впилим. Сигналит еще типа: уважаемый представитель, не могли бы вы отъехать, чтобы я мог продолжить от вас удирать? Блин. Я ему уже все, по-моему, там все, что можно было, затаранил. У меня уже вторую неделю дождь идет. А у нас жара, пекло. Да. Это плохо. Так. Выпиливайся. Блин, а когда он уже съедет-то? Он, по-моему, на мост заедет и с него упадет. Который ведет к свалке. Ну, я не знаю, сколько еще осталось. Поиграем в паровозики! Ой-ой-ой-ой-ой. Смотри, ты точно не можешь стрелять из машины, а то мне уже самому Я не надоело знаю за ним сейчас. кататься. Да я говорю, я бы уже 20 раз бы завалил. Поиграем в паровозики! О, блять. Так. Бауржан Ермеков пишет: здорово, привет. Здорово. А, блядь, сейчас догоню нахуй его все-таки. Пилю. Когда он... Блин, надо было все-таки тогда выходить и просто это, выпилить его. А то такой... Даня Трибунский пишет: привет геймерам, привет тебе, Даня. Здорово. На. Слушай, а что у нас за стикеры летят сбоку экрана? Я не знаю, там вчера на Панишере там сердечки летали. Сейчас петухи. Что бы это ни значило. Да. Я не знаю, как это, что это вообще. Ну вот. А, это стикеры, кто в чат шлет? А, то есть они теперь в этом, в плеере, да? Да-да-да. Вылетают. Там вообще вон сердечки полетели. А сердечки, Сейчас я им свой коронный отправлю, у меня есть один замечательный. сердечки, я так понимаю, это лайки, да? Да, хуй их поймешь. Ну, наверное, да. Нужно больше, пальцы вверх, господа. Но это ВКонтакте только работает. Ну, на Ютубе тоже можно поставить палец вверх. Да. Вполне Так. можно. Как его, блядь, выпилить-то уже? Хочешь прикольный стикер? У меня вот есть, я вот его нон-стопом сейчас кидаю. Подтверждение действия, что я не робот. Я не робот. А он точно с моста съедет? Мне кажется, я кругами просто с ним еду. Я уже начинаю сомневаться сам. Я не Богдан, знаю, правильно будет не го. Впереди либо, не ви, это не то. либо я что-то сломал, либо игра сломалась. Мне кажется, я кругами просто катаюсь вместе с ним. Поиграем в паровозики! Ну вот опять ехать чиниться.
Надо его просто зажать куда-нибудь. Из машины я не могу стрелять, это совершенно точно. Я Как уже- ваши дела, спрашивают. Ну вот, гонимся за свидетелем. Дела-то потихонечку. Вот, и я надеюсь, мы все-таки пройдем эту миссию сегодня. Вот, и будем на сегодня заканчивать. Вот, блядь. Как его аннигилировать-то? Вот сейчас мост Т. А. Сега Пиксель вернулся. Вот, но, вероятно, на сегодня это, наверное, не последний стрим-то. Да? Но я не знаю, может быть, я уже сам ближе к ночи выкачу, говорю, танки, может быть, там какие-нибудь ЛБЗхи повыполняем на стриме. Ну это да. Рестартни миссию, игру сломал. Нет, не слушай его. Не Так, слушай хорошо. его. Все, мне, короче, надоело за ним гоняться. На GTA San Andreas похож. Ну, я бы не сказал. Все. Готов. А вы говорите, миссию рестартни, миссию. Ну. А что надо сделать? Езжайте в бар Фредди, чтобы встретиться с Лукой. Отлично. Мне кажется, да, все-таки игра поломалась. Вот. Проще было бы, да, давно так сделать, просто зажать и выйти, и просто пристрелить его. Прикольная тема со стикерами, слушай. Контакт меня еще раз радует. Так, что мы делаем-то? Мы потихонечку... Блять. Впилился куда-то. А далеко ехать-то? Где карта-то? Ну, так, надо убрать. Ну не особо. В принципе, под этим, по туннелю. Я думаю, уже можно будет заканчивать сейчас, когда заедем. Уже потому что 8 часов. Да, сейчас доедем, там сохранение пройдет, и все, будем заканчивать. 3 часа стрима, это хорошо. Вот Даня Трибунский молодец, пишет, что подпишется на нашу группу. Это правильно. На группу и на канал на ютубе тоже можете подписаться. Это не возбраняется, и это бесплатно. Так. Почти доехал, слушай. Какие-то американские, армейские там грузовики какие-то проезжают. Так. Кто ввел войска в город? Ну, Даня Трибунский пишет, ждите. Сейчас, видимо, и на YouTube подпишется. ну оно и понятно, знаешь, то, что вроде как и зима же, 45-й год, там еще война идет. Ну, не на территории Америки же. Ну, не на территории, но все-таки там это мобилизация, хуяться. Не, вот опять же, в самом начале Ты игры смотри, там что можно было. делается, ты смотри. Ты его чуть не сбил. Я просто вытащил. У вас с модами или просто? У нас просто. У нас Обычно. все всегда просто. Так, мусора. Давайте. Вяжите его, вяжите. Это не мод, это DLC, история Джо. В момент, когда посадили Вита Скалета, мы, собственно, играли недавно за Вита Скалета, дошли до момента, когда его посадили в тюрьму, и сейчас проходим события Джо в тот момент, когда у нас Вита в тюрьме сидит. Да, пройдем DLC Джо и вернемся уже непосредственно к Виталию Скалкину. Ну, я уже на все подписался, на все, что только можно. Отлично, Так, мастерская Траут. Нормас, я залетел. Что? Мастерская Траут пишет, нормас, я залетел. Ну да, под конец стрима Да, самое под то. конец. Запись сейчас будет, собственно, она на ютубе быстро появляется. Вот, и да, подписывайтесь и спасибо, что пришли. Так, осталось... Чё он нам вообще вещает? Что-то вообще непонятно. Не успел я ничего прочитать, пока я пил чай. Ну, в общем, мы договорились с Лука, что Лука выгородит Вита, но Лука нихуя не сделал. Слушай, Ник, ты уже слышал про Вита? Этот ублюдок сказал, что все навози, что он все устроит, а оказалось... Слушай меня. Так. Ух ты, господи. Что я Когда прям будет следующий стрим, спрашивают.
по мафии уже в августе. Ну, я думаю, сегодня же. Вообще стрим... Сейчас сколько времени? 8 часов 10 минут. Ну, не знаю, может быть, часов в 11, может быть, 11:30, говорю, я устрою такой стрим ночной. Посмотрим, катаем, посмотрим. Вот. В общем, ближе видно будет. Там, если что, опять же, на канал на ютубе, подписывайтесь в группу ВКонтакте. ВКонтакте анонс как бы будет. Ну, там, за часик, наверное. Только посмотри, ничуть не изменится. А что это ты такой вырез? Про мою маскировку? Да уж, незаметно. Как удар по яйцам. Ладно, а квартирка моя как? Я же говорю по телефону. Квартирка. Так, а это... Упустил, что за... Это дядя или кто это? Понятия не имею, кто это. Подставное лицо. Ну, в общем, события 5 лет спустя. Да, я понял, то, что там 5 лет спустя сейчас должно пройти сохранение, и... Да, вот оно. Нет, это загрузка. Но мне кажется, это... так же Я думаю, должно сейчас быть. все равно сохранилось. Да. Ну, в любом случае. Да-да-да, она сохранилась. Обучение! Какого хрена? Проверьте карту на предмет доступных заданий. Каждая буква соответствует определенному работодателю. По мере выполнения заданий сюжет будет развиваться. Понял, да? Теперь у нас нелинейно. Да, теперь некая вариативность появилась. Ой, зачем я Томпсон достал? Убери скорее, придурок. На вокзале Томпсона. Да, на вокзале. Сейчас Так, все доедете в рай. Так. Собственно, все у нас. Вот он, главное менюшечко. Он доп. Материал. Жирный, усатый. Поиграй в War Thunder. War Thunder, наверное, имеется в виду. Был недавно стрим. Да. Запись есть на ютубе, как бы в группе ВКонтакте. Можете посмотреть. Если хотите, но... Кто-то говорит, что тот старичок был другом этого Джо. Кто-то говорит, что это его отец. Ну, сомнительно. Зачем ты снова открываешь эту девку? Да ничего, там нету ничего криминального с этой девкой. Может, она рецидивист-убийца. Смотрите, плакаты в стиле тех годов Мафия 2, типа. Вита Скалета, Майк Бруски, Карлос Лопес в главных ролях. Шибись. Пинап пока не открыт. 23% завершено. Попробуй бабки с мафией на Киви вывести. Заманчивое предложение. Я бы только за, господа, я бы только за. Так, ну что ж, господа хорошие, на этом стрим Мафии 2 подходит к своему логическому концу, логическому завершению. Вот, наверное, часиков в 11 будет стрим по танкам, и если кто-то захочет, приходите, покатаемся, выполняем ЛБЗ на объект 260, вот, пообщаемся, вот так вот в чате, формально, можно так сказать. Но, зная тебя, там будет много аналитики по танкам. Да, значит, информативность гарантирована, это, как, в общем, это дело такое. Вот, ну, в любом случае, подписывайтесь, да, если кто еще не подписался, в ВКонтакте будет пост, где-то за час, наверное, до стрима, вот. Ну и, собственно, расписание трансляции на август совсем скоро, вот, а так... Хорошего блять, бутылка с водой упала. Хорошего понемножечку, говорят, ну, 3 часа такое себе немножечко. Да. 3 часа это вам... Не хухры-мухры. Все нормально. Даже больше, чуть больше 3 часов. Ну да, чуть-чуть. А как это возможно? Я только пришел, нет. Ну, но мы тут уже давно. Ну, попадете не на мафию, попадете на другой стрим, который вот буквально в 11 будет. Что ж, спасибо, ребят, за внимание. Спасибо, что смотрели, комментировали, вот, подсказывали. Вот, очень приятно. Кто не подписался, подписывайтесь скорее. И всем спасибо. Пока-пока. Пока, ребятки.